Shastramanamapi Satiputram Atasupam Rukam Tasagajamuripurim Maturim Gosduatim Patita Kripaya Sri Guru Tandatos Purave Gaura Chandraya Radhikai Tirali Krishnaya Krishna Vaktaya Tad Vaktaya Nvona Anandalila Maya Vikrahaya Hema Padipyatschabi Sundaraya Tasmai Maha Premarasa Pradaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Bhaktyabhinita Sundar Shikanda Shikar Svarha Sumuri Manohara Radhikar Sukamama Kripa Nidhe Supriya Chara Kinkurim Kuru Tavai Vasmi Najivami Tvayavina Iti Vikyaya Devi Tam Namam Chara First of all, I offer my Sastang Dandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadev Paramarad Tamaguru Pada Padma, Nityalila Pravishta Om Vishnu Pad, Ashtodara Sutasi, Rupanuga Charyavarya, Сила Бхактивиданта Нараян Госвами. Прежде всего я предлагаю свою шаштанду давать Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя, Нитялилы Правишты Ом Вишну Пада Штотара Шата Шри, Рупа Нугачари Вари Шилы Бхактивиданта Нараян Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada, and to all of us, Sri Rupa Nuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи поклонов лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шрилы Прабхупады и всей лучезарной Шри Рупа Нуга Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas. В завершение я предлагаю свои поклоны всем Вайшнам и Вайшнаве. So it's morning time. Everyone's mind is fresh. Сейчас утро, мозг у всех свежий пока еще. So we'll discuss some tattva. Поэтому мы сейчас будем обсуждать таттву, то есть философию. And the subject today is
сегодняшняя тема – это Бхакти Таттва. That means that. Тат значит то. So, таттва means thatness. Тотность. How is it? То есть как? How is Bhakti? Каково Бхакти? Чем является like? Бхакти? The таттва. Суть, the reality of Bhakti. Реальность Бхакти. Because Bhakti is not a material emotion. Бхакти – это не материальная эмоция. Like people say, they love their family, or their dog, or their cat, or their car, or they love chocolate. Люди часто употребляют слово «любовь» по отношению, говорят, я люблю там своих близких, детей, собачку, свою машину люблю, шоколад люблю. So in the same way, we want to love Krishna. No. И не следует думать, что мы также должны любить Кришну, как мы любим все это ниже перечисленное. Bhakti is not something of this world. It is fully aprakrita, supernatural, transcendental. Что Бхакти это не Бхакти не из этого мира. Это апракрита субстанция, что-то духовное. So we want to discuss some of the definitions and explanations of Bhakti Tattva given by Srila Rupa Goswami and in Srimad Bhagavatam. Поэтому мы услышим in the Upanishads. Определение того, что такое Бхакти Рупа Госвами Пада, и услышим цитаты из Упанишад и Шримад Бхагаватам по теме Бхакти Таттвы. So I requested some devotees to prepare to speak a little something this morning. Я попросил преданных подготовиться сказать пару слов сегодня утром. So first we want to discuss Srila Rupa Goswami's unprecedented, perfect paribhasha definition of uttama bhakti, transcendental bhakti. Сначала мы обсудим непревзойденное определение парибашу, которое Рупа Госвами поддал чистому бхакти. So who was selected to speak on this? Кто? Yes? Hey, Matthew, скажет? Om Ajnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namah. Прибежим Богу, приказал мне сказать все, что я могу сказать о этом глубочайшем определении бхакти. I did not give any order. But then I can order, but you are my god brother. So, на самом деле, my god brother, I'll give only humble request. На самом деле, Прем Брайджан не просто мой брат в Боге. Он Уджанья Гуржан. Он тот, от кого я получаю вдохновение и кто ведет меня по этому пути бхакти. В частности, Аня Билаши Дашуням, он объясняет мне, что это такое. Поэтому я принимаю каждое его слово как приказ и советую всем делать то, что я делаю. И Матри Прабху победил. До того, как Шрила Рупа Госвами Пад дал это глубочайшее определение Парибхаша Сутру чистого бхакти, было несколько определений в Шримад Бхагаватам и в Упанишадах, и в сутрах, которые до какой-то степени определяли бхакти. Но, тем не менее, они были неполными. И в
После того, как Рупа Госвами написал этот стих, он является непревзойденным определением бхакти. Мы знаем такие, как Сару Бадьови Нирмуктан, Тат Парапрена Нирмалам, Ришикену Ришикешов, Бхагават Бхакти Учите. Нет, Патрача. So, Аньям Виласита Шуньям Гьяна Карма Дянавритам Анукулина Кришнану Шиланам Бхакти Руттама. So, этот стих состоит из двух частей. Первая из них относится к Татаста Лакшане и является тем, что является важным, но не определяющим бхакти. Если практиковать только эту часть, то бхакти не придет в сердце. Однако вторая часть этого стиха является сварупа лакшана, и она является определением уттама бхакти. Аньяб Илашита Шунья Гьяна Карма Дьянавритам Анукулина Кришнану Шилана Бхакти Рутама. Непрерывное совершение служения посредством ума, тела и речи, сопровождаемое духовными эмоциями и свободное от влияния гьяны, которая представляет собой желание, желание освобождения, безличного освобождения, мукти. Или же кармы, которая представляет собой деятельность ради плодов. К этому разряду также относится и деятельность, похожая на бхакти, но преследующая какие-то материальные мотивы. Шиланам Бхакти Руттамам определяется как Уттама Бхакти. So, и совершаемое для блага и удовольствия Кришны является Уттама Бхакти. So, Аня Билаши Дашуня, Аня означает другие. Абилаш означает желание. Шуньян означает полностью свободное. So, гьяна представляет из себя, как уже упомянули, мукти. И карма – деятельность ради плодов. Ади означает и также другие, такие как йога или тапасия. Считает, что йога она способствует развитию бхакти или тапасия, которая на самом деле делает сердце жестким, грубым и бесчувственным. So, эти первые определения относятся к Татаста Лакшана. И Сварупа Лакшана – Анукулина Кришнану. Анукул – это деятельность, она должна быть на благо Кришны, она должна… Да, она должна доставлять ему удовольствие. И шил дату означает, что она должна совершаться непрерывно. So, как поток меда, который течет очень густым, непрерывным таким, густой непрерывной струей. Что такое, такая деятельность называется Уттама Бхакти. Все, шудари. So, please hear very patiently. Слушайте внимательно. Анья Билашита Шуньям Гьяна Карма Дьянавритам Анукулина Кришнану Шиланам Бхактир Уттама. This is the definition of bhakti which is ut, above
тама, the darkness of material existence. Это определение бхакти, которое является ут-тама, над тамой, тьмой этого материального существования. So it is a description of transcendental devotion. Это описание, пояснение того, что такое трансцендентная преданность. The first two lines. Первые две строки. Define tatastha lakshana. Дают второстепенное татаста внешнее определение бхакти. Tatastha lakshana. Характеристики. Means the extrinsic characteristic. То есть татаста лакшан это как не второстепенное, как внешняя характеристика. It means the quality that must be there, but that quality does not define the object, because that quality may also be present in other things. То есть это качество, которое необходимо, оно обязательно должно присутствовать, чтобы это было правдой, но оно само по себе не определяющее суть бхакти, потому что эта характеристика может присутствовать в чем-то другом, что не является чистым бхакти. То есть она обязательна, но сама по себе не является основной. If I say, there's a brahmachari in this room. Если я скажу, в этом зале есть брахмачари. Then you don't know whether I'm speaking about Madhav brahmachari or Vrajanas brahmachari. То вы не поймете, о ком речь, о Мадхаве брахмачари или Враджанасе брахмачари. Because they're both in this ashram. Что они оба находятся в этом ашраме. But if I would say there's a brahmachari from Italy in here, then we know that it's Madhav. Тут присутствует брахмачари из Италии, вы сразу поймете, что речь идет о Мадхаве. So then it becomes this characteristic is defining. То есть вот это уже определяющая характеристика, которая сразу определяет суть. So the extrinsic characteristic, for example, anyabhilashadashanyam, being completely devoid of any desire. То есть, будучи полностью свободным от всех посторонних желаний. So this piece of wood is anyabhilashadashanya. У этой деревяшки тоже нет никаких. It has no desires whatsoever. So is it doing pure bhakti? Но совершает ли это подставка чистая бхакти? Yes. This is different. This is the paraphernalia. Это другая категория, это парафиналия. But the general piece of wood. Они все-таки. Но обычная деревяшка, допустим, там какая-то. It's not conscious. В другом здании, она неосознанная. So, anyabhilashadashanyam does not define what bhakti is. But if you're practicing bhakti and this characteristic is not present, then your bhakti is not uttama, transcendental. То есть само по себе отсутствие каких-то желаний не является определяющей сутью бхакти. Но если эта характеристика отсутствует, то ваша бхакти не может являться чистым. То есть это tatastha lakshan. So the tatastha lakshan is anyabhilashadashanyam. Shunya means completely devoid of anya abhilash, other desires, other than the desire to perform bhakti to see Krishna. Shunya значит полностью отсутствует anya abhilash, то есть какие-либо желания, кроме желания услужить Кришне. Gyanakama tenavritam. And your bhakti should not be avrita, not covered by the performance of jnana, karma, adi means etc. То есть желание должно полностью отсутствовать, и также бхакти не должно быть аврита, покрытым йогой, кармой, гьяной и так далее. So he doesn't say gyan shunya. Важно подчеркнуть, что тут не говорится гьян шунья. Completely free from gyan. Что чистое бхакти не является полностью свободным от гьяны. Because in the beginning there must be some jnana. Потому что jnana необходима на начальных этапах. There are three types of jnana. Есть три вида jnana. That is called tvam padartha jnana. Tvam padartha jnana. Tat padartha jnana. Tat padartha jnana. And brahma jika jiva aikya jnana. Brahma jiva aikya jnana. So first, the tat padartha jnana means knowledge of Bhagavan. Tat padartha jnana это знание о Бхагаване. Tat the supreme truth. Krishna is the supreme personality of Godhead. He is the cause of all causes. He has an eternal spiritual body, Satchidananda Vigraha. All of this
This type of knowledge you should know, it does not cover bhakti. То есть такая гьяна, как тар, понимание того, что высшая истина это личность Шри Кришна, он Всевышний Господь, он всемогущий. Вот эта гьяна необходима для практики. Then there is твам падарта гьяна. Твам падарта гьяна. О Кришна, you are God, and I am not you. Это понимание того, что Кришна, ты Господь, а я не являюсь тобой. Some people think, oh, Krishna is God, I am also Krishna. Потому что люди некоторые так верят, что Кришна Бог, so и они думают, что они тоже Кришна. Мама Иванса, Дивалоки, Дивабута, Санатана. Krishna said, the souls are my eternal, fragmental parts. Потому что Кришна сам объясняет, что души мои вечные частички. Not that Krishna is broken into parts. Не то, что он фрагментирован на кусочки, вот эти, знаете, дживы. But Krishna's answer, his energy expands into parts, энергия. While Krishna remains unchanged. Кришна сам неделимый, но его энергия расщепляется на частички, вот эти индивидуальные дживы. Сам Кришна остается неизмененным. So I am very tiny atomic. То есть мы должны понимать, каждый из нас, что мы крошечные. Krishna is Vibhu. Great and all pervading, and I am Anu, very minute. Что мы Anu крошечные, а Кришна Вибу безграничный. So this is called the Твам Падарта Гьяна. The word Твам means you. Это называется to know about yourself. Твам, что Твам это знание о себе. Твам. Yeah, I'll call a few others after some time. Okay. So. This Tat Padata Gyan and Twam Padata Gyan don't cover bhakti. То есть Tat относится к Господу, Твам относится к нам. И вот эти понимания истины, нашего положения, положения Кришны, такая гьяна не покрывает бхакти совершенно. Brahma Jiva Aitya Gyan, having a conception that Brahma, the Supreme Truth, and the Jiva are the same, they are one. Then this covers bhakti. Но Брахма Джива Айтья Гьяна вот такое мышление, идеология, что Джива и Брахма одинаковые, вот такая гьяна, она мешает бхакти. So that knowledge, that idea of the Mayavadis. То есть что Брахма и Джива это одна реальность, вот эта идея. And also the conception of the Brahmavadis also. Это концепция имперсоналистов майя-вади и также концепция брахма-вади. Вот это совершенно не полезно для развития бхакти. The word adi means that bhakti should not be covered by faith in yoga sadhan. Также слово adi подразумевает, что бхакти не должно быть покрыто верой в йога садхану. Think, oh, I can improve my bhakti by doing pranayama. Что такое вера в йога садхану? Что мы думаем? Что мы можем как-то улучшить свою практику бхакти, совершая какие-то дыхательные упражнения, пранаямы или сделать асаны. One devotee read in Bhagavad Gita in the 6th chapter which deals with Ashtanga Yoga. One should stare steadily at the tip of the nose. So he was chanting japa like this. Один преданный прочел в 6 главе Бхагавад Гиты, тема, в которой идет об Ашанга йоге, что надо таращиться на кончик носа. И он стал повторять джапу вот так, глядя на кончик носа при этом. It should improve my japa. Думаю, что сейчас это поможет джапе, если я так буду. So don't mix the ideas of Ashtanga Yoga with bhakti. Поэтому не путайте концепцию Аштанга йоги с бхакти. То есть не мешайте это все. It also means one's bhakti can be covered by faith in shushka vairagya, dry renunciation. Также бхакти может навредить вера в shushka vairagya, то есть это такое жесткое отречение. So now we come to the swarup lakshana. Сейчас мы переходим к swarup lakshana. Anukulyena krishtanushilam bhakti uttama. The word everything in this verse revolves around the word shilanam. Все в этом стихе вращается вокруг ключевого слова shilanam. Это ключевое слово этого этой строки. Shil dhatu, the verb root shil, этого стиха, means cultivation. Shil dhatu, глагол shil означает культивировать. So bhakti is the anu shilanam. The word anu here indicates nirantaryamayi. Continuous. The word anu означает nirantaryamayi, то есть непрерывное.
So bhakti should be continuous, unbroken, uninterrupted. То есть бхакти это непрерывный постоянный процесс. Like a flow of honey from a jar, just comes out in a thick stream. Как поток меда из из банки, что он льется такими не каплями, а просто одним непрерывным потоком. So the cultivation, the shilanam, should be cultivation of the body, mind, and words continuously. Надо культивировать деятельность тела, слов и мыслей. And it's called Krishna Anushilanam. Процесс называется Krishna Anushilanam. So the word Anu can also mean in connection with. Anu может означать тоже в связи с чем-то. Following. Следовать за кем-то. This is very important. Это очень важное слово. Because if we'll say just like Hemantra Prabhu quoted the definition of bhakti from Dharam Pancharatra. Потому что если сказать, вот, например, определение, которое Hemantra Prabhu процитировал из Нарада Панчаратры, определение бхакти. So there it is said. В котором говорится. Rishikesha Rishikena Sevanam Bhakti Uchite. Bhakti is engaging your senses in the service of Rishikesh, Krishna, the master of the senses. Что бхакти это вовлечение, задействование наших чувств в служение Ришикешу, повелителю чувств Кришне. So, if you are giving a garland to Krishna, then it's bhakti. Тогда в соответствии с этим определением, если вы подносите гирлянду Кришне, то это бхакти. Because you are serving the master of senses with your senses. Потому что своими чувствами вы служите повелителю, властелину всех чувств. But what if you give a garland to Gurudev? Is it bhakti? А если вы гирлянду Гурудеву даете, это бхакти? Yes. Да. But this definition is not including that. Но в определении из Нарад Панчаратры, то есть это как-то оно не укладывается, вот эта концепция служения Гурудеву как служение, как бхакти. So the definition is correct, but none of the definitions previously given were complete. Это хорошее определение, но не полноценное, потому что оно слишком узкое. То есть все определения, которые существовали до этого определения Уттама Бхакти, Рупа Госвами, не были совершенными. So, Krishna Anu Shilanam, the Anu indicates Krishna Anu, Krishna and in relation to Krishna, in connection with Krishna. И вот это слово Anu как раз и подразумевает все, что связано с Кришной, не только самого Кришну, а все близкое ему, все связанное с Кришной. So if you serve Krishna, or if you serve Gurudev, or if you serve Tulsi Devi, or Ganga. То есть если вы служите Гурудеву, Туласи Деви, Ганге, the holy dham, this it's обители, all bhakti. Это все является бхакти. It's Krishna Anushilanam, a cultivation in connection with Krishna. Потому что это все связанное с Кришной. So Anukulyena means sometimes it's said for the happiness of Krishna. Иногда люди переводят слово Анукульена как для удовольствия или для радости Кришны. But this is not a perfect definition. Но это не совсем to say happiness. Точный перевод слова там для радости, на радость Кришны или для удовольствия Кришны. Anukul means favorable. Anukul это благоприятное. Or pratikul bhav rahita, devoid of antagonistic mood. То, или благоприятное, то, в чем отсутствует антагонизм. The reason is this. Because Mother Yashoda tied up Krishna. И важно пояснить, почему. Потому что Мама Яшода связала Кришну. And Krishna was crying. И он плакал при этом. And trying to get out. Пытался выбраться. So was it pleasing to Krishna? То есть доставляло ли ему это удовольствие, это было ему на радость поступок Мамы Яшоды? So now Mother Yashoda is given up bhakti. Если мы переводим Анукул как для удовольствия Кришны, тогда мы исключаем Маму Яшоду из определения чистого бхакти. So it was an activity in relation to Krishna, but Mother Yashoda has no pratikul bhav. She's not against him. That means it was ultimately for his benefit. То есть мама это делала ради его же блага, хотя это не доставляло ему удовольствия в этот момент. She thought, if I don't punish him, then when he grows up, he'll be out of control, and then he'll have to suffer so much. Она просто понимала, что ребенка надо воспитывать, иначе он вырастет недисциплинированный, и у него будет тяжелая жизнь. If you say that bhakti is giving happiness to Krishna, then when Krishna was in the wrestling arena of Kamsa, and the wrestlers Charura and Mustika were fighting with Krishna and Balaram. They were punching Krishna and Balaram, and Krishna and Balaram felt great pleasure from this fight.
Потому что если вы скажете, Анукула — это доставлять удовольствие, то Чанур Муштика — борцы, которые сражались с Кришной Баларамом и подубасили их там, то Кришна и Баларам наслаждались этим поединком, им нравилось бороться. So, because Chanur and Mustik, the demons, they're fighting with Krishna, it's giving him happiness, so they're doing pure bhakti. То есть ему было радостно драться с ними. То есть тогда, если мы переводим, воспринимаем слово «нукул» как для удовольствия Кришны, то тогда они тоже попадают, тогда они попадают в категорию чистых преданных, что они совершают чистое бхакти. So if you say that bhakti means giving happiness to Krishna, then in the case of Chanura and Mustika, they are not actually doing bhakti, so you have done what is called ativyapti dosh. The defect of overextension of the definition, ati vyapti dosh. То тогда вы будете повинны в ати вьяпти доши, то есть вы слишком растянете определение, и тогда Чанур Муштик попадает под определение чистого бхакти. And if you say that giving happiness to Krishna is bhakti, but Madhya Yashoda upset Krishna, so then your definition is not large enough to include things which are bhakti. So then you have avyapti dosh, the fault of underextension of the definition. А в случае с мамой Ишодой у вас может появиться avyapti dosh. Слишком сужаете определение, если вы говорите, что это на для удовольствия Кришны, то мама Ишода, связав Кришну маленького Дамодара, получается, она не совершает чистой бхакти. The word vyapti means pervading or covering. Vyapti — это проникающее, что-то покрывающее. So, just like if you are lying in bed and it's cold, you want a blanket that covers you completely. Когда вы лежите в кровати, вам стало холодно, вы хотите, чтобы одеяло, которым вы могли бы укрыться, было достаточно большим, чтобы даже на голову его натянуть. If it's too small, your head will be cold, or if you pull it above your head, your feet will be cold. Если вам дали слишком маленькое одеяло, то вы натянете на голову, и ногам будет холодно. Если ноги прикроете, то продувать будет уши вам. So that blanket has a defect, that is avyapti dosh. The defect of being not covering fully, so avyapti. То есть такое одеяло будет avyapti, оно будет недостаточным, чтобы накрыться. So in the case of Madhya Yashoda, if you say giving happiness to Krishna is bhakti, then this is avyapti dosh, because your definition doesn't fit, it's too small, because there are things which are bhakti, which are not included in that definition. То есть вы слишком avyapti, сужаете определение тогда, если вы считаете, что анукула должно доставлять удовольствие Кришне. Тогда мама Ишода не попадает уже в рамки этого определения. And ati means too much. А ати — это чрезмерно, перебор. So if you say giving Krishna happiness is bhakti, then Chanur and Mustik, the restless, become included in the range of the definition. So this is the fault of too much. Fault of overextension of definition, ativyapti dosh. Ativyapti — когда чрезмерно вы растягиваете определение, если вы считаете, что анукул — это радовать Кришну, доставлять ему удовольствие, то такие личности, как Чанура и Муштик, тогда попадают под определение чистого бхакти, что вы расширили определение чрезмерно. Now let's look at the two parts, the first half and the second half. Сейчас рассмотрим две составляющих этой шлоки, первую и вторую. If a person is doing anukulyena krishnanushilanam, the continuous cultivation of the activities for the benefit of Krishna, in relationship to Krishna, then that is called swarup siddha bhakti. Если человек постоянно непрерывно совершает деятельность анукул для Кришны, это называется swarupa siddha bhakti. Because the swarup lakshan is there. Потому что swarup lakshan — главное, ингредиент присутствует в этой части. If the tatastha lakshan is not also there, но если бы tatastha lakshan, anyabhilashatashunya, being free from desires, дополнительная характеристика, будучи свободным от всех желаний, не присутствовала, even though it's swarup siddha bhakti, but it's not uttama bhakti, то не знаю, что тут получается swarup siddha bhakti, но оно не дотягивает до чистого бхакти, до уттама бхакти, понимаете? The activity itself is the activity of devotion, but because there are other desires or whatever, it's not transcendental devotion. То есть человек может служить всеми чувствами, умом, мыслями на благо Кришне, но если у него остаются свои какие-то корыстные желания или амбиции, то он не находится на уровне уттама бхакти. For example, if someone is chanting Harinam,
Например, кто-то повторяет джапу. And this is the Anukulyena Krishna Nusirana. Это Anukulyena. They're not against Krishna. То есть человек не враждует с Кришной. They're chanting continuously. Не противостоит Кришне, он непрерывно повторяет святые имена. But they're singing, Hare Krishna, Hare Krishna. I want to live in a very beautiful forest. Но при этом он мечтает, хорошо Hare было бы Krishna, поселиться где-то в лесу. Then this is called the Sattvic Swarup Siddha Bhakti. Поэтому называется Sattvic Swarup Siddha Bhakti. Because there's some anyabilas, some mixed with another desire of sattva gun. Остаются желания какие-то, ну которые сами по себе достаточно чисты эти помыслы, это сатвические какие-то мечты, желания. And if someone is chanting Hare Krishna, Hare Krishna. А если кто-то повторяет джапу? Oh. I will get so much money. И думают, скоро много денег заработаю. Then they have rajasic swarup siddha bhakti. Это уже раджасичная сварупа сидда бхакти. Not uttam bhakti. Это не уттама бхакти. And if someone is thinking, Hare Krishna, Hare Krishna, I wish he would die. А если кто-то там повторяет джапу, смотрит на соседа и думает, чтоб он сдох. Then they're doing the tamasic swarup siddha bhakti. Чтоб он умер. Хорошо, культурный. Чтоб он умер. Это очень, это уже тамасичная сварупа сидда бхакти. Yes, тамасик сварупа сидда бхакти. Тамасик сварупа сидда бхакти. Не надо так делать. So, what if someone is doing all of his duties? А что если кто-то исполняет все свои обязанности? In Vanashram Dharma. Придерживается строго праведной жизни, исполняет все предписания Варнашрама Дхармы. Opening schools. Открывает там школы, and hospitals, больницы благотворительные, and orphanages, приюты для сирот, and taking in all the stray animals, собирает всех бездомных животных, and helping everyone, всех выручает, всем помогает, and going to the temple and saying, Krishna, I offer all this service to you. Приходит в храм, говорит, Кришна, все это служение я посвящаю тебе. And he has his anyablas tashunyam, he has no desires. У него нет никаких желаний. Then is it uttam bhakti? Но будет это уттама бхакти? Why? Почему нет? Because he's not doing swarup siddha bhakti. Потому что он не совершает, по сути, бхакти, сварупа сиддха бхакти. Swarup siddha bhakti is hearing, chanting, remembering, serving the deity, all the angas of bhakti. So opening a hospital is not an anger of bhakti. Even if you're doing it for Krishna, it's not the activity itself of its swarup, its very nature, is not actually bhakti. Only you are presenting, doing that, and then superimposing upon it the conception of devotion. So that's called arop siddha bhakti. The superimposition of the idea of bhakti on an activity which is actually not devotion, it is of this world. Такой вид деятельности называется ароп сиддха бхакти. То есть потому что по факту такой человек бхакти не совершает. Сваруп сиддха бхакти — это вся практика, состоящая из анг, составляющих бхакти, слушание, воспевание, памятование и так далее, непосредственное служение Кришне. Но если вы делаете благие дела и просто проецируете, накладываете вот эту концепцию, что это для Кришны, это бхакти, это не, тогда это остается всего лишь ароп сиддха бхакти. So, you understand? If the swarup lakshani is there, it's swarup siddha bhakti. But if the tasad lakshani isn't there, then it may be sattvic, rajasic or tamasic swarup siddha bhakti. То есть, если есть вот это культивирование деятельности анукул, благоприятной для Кришны, то есть нашим телом, умом, мыслями, словами, и мы служим, то это сваруп сиддха бхакти. Если при этом отсутствует татаста лакшан, то есть если мы не свободны от желаний, тогда этот сваруп сиддха бхакти может оказаться в категории сатвической, практической или тамасической. Let's say that the татаста лакшан is there. A person has no desires. Но, например, если у человека нет никаких желаний, татаска лакшан присутствует, нет but никаких... But this swarup lakshan, that the activity is in connection with Krishna, is not there. In other words, they're just doing welfare work for this world. Но человек никак не служит бхакти, не совершает практику бхакти, он просто занимается благотворительной деятельностью, чтобы благодетельствовать этот мир. Then it becomes
Only the Aropsita Bhakti. То это тогда остается Aropsita Bhakti, то есть как. So if the Swarup Lakshan is there and the Tathasta Lakshan both must be present, then it is called Uttama Bhakti, transcendental. Чтобы деятельность являлась чистым бхакти, Uttama Bhakti, обе характеристики Tathasta Lakshan и Swarup Lakshan должны присутствовать. Now the whole verse revolves around the verb shield, shield dhatu, the verb shield. Это ключевой глагол shield. So this verb has two aspects called Cheshta Rup and Bhava Rup. Имеет две составляющие: Cheshta Rupa и Bhava Rupa. Because a cultivation can be a cultivation of activities, but it can also be a cultivation of bhavs, feelings. Потому что культивировать можно поступками, деятельностью какой-то внешней, но также чувствами, бхавами. Don't sleep. Не спать. So, first we look at the Cheshta Rup. Рассмотрим Cheshta Rup сначала. Activities. Поступки, действия. These activities are divided into two parts. Cheshta Rup делится на две части, на две составляющие в свою очередь. That is called Sadhan Rup. Sadhana Rupa. And Karya Rup. И Karya Rupa. So sadhan means the activities that you perform, which are Indriya Prerana, instigated from the platform of your senses. То есть sadhana rupa – это Indriya Prerana, та деятельность, которая начинается с уровня чувств. So this is also divided into two parts. Тоже в свою очередь делится на две составляющие. That is called Nivritti Atmak. Cheshta Rup. Nivritti Atmaka Cheshta Rupa. And Pravritti Atmaka Cheshta Rup. И Pravritti Atmaka Cheshta Rup. So Nivritti Atmaka Cheshta Rup means the activities which are a positive avoidance of certain things. Nivritti. That you make an endeavor, you cultivate. That you endeavor to not do certain things. То есть когда вы прилагаете положительные усилия для того, чтобы избегать каких-то поступков, каких-то действий. For example, you try not to attihar piyasa cha prajapu nevagraha janasangastroyam cha sabhi bhakti vyasa. То есть к этой категории относятся ваши попытки. Try not to overeat. Не переедать. Try not to speak prajalpa. Не сплетничать, не вступать в праздные беседы. Try not to get entangled in over-endeavoring. Не вовлекаться в какие-то грандиозные или чрезмерно амбициозные проекты. Try to avoid the association of materialistic persons. Вы пытаетесь избегать дурного общения или общения с обывателями. That destroy bhakti. То есть, you make effort to avoid that. То есть вы прилагаете усилия, чтобы избежать того, что может навредить вашему бхакти. So cheshta means endeavor. Cheshta so это. Nivritti Atmaka Cheshta Rupa. Nivritti Atmaka Cheshta Rupa. You try to avoid the all the seva apparats. То есть вы осторожно избегаете сева аппарат, того, чтобы не совершить сева аппаратху. Offenses to in the service of the deity. Стараетесь избегать оскорблений, которые можно совершить в процессе служения божества. Dham apparat. Offenses to the dham. Вы стараетесь не сделать чего-то, что может оскорбить. You try to avoid nam apparat. Offenses to the holy name. Вы стараетесь избежать оскорблений по отношению к святому имени. All these are nivritti atmaka cheshta. Все это категория nivritti atmaka cheshta rupa. Then pravritti atmaka cheshta rupa. А pravritti atmaka cheshta rupa. Means that you do the positive endeavors. То есть вы делаете что-то конструктивное, положительное. Such as all the 64 angas of bhakti, beginning with taking shelter of the lotus feet of the spiritual master, receiving initiation, rendering service to the spiritual master with strong faith. То есть 64 составляющих анг бхакти, то есть принятие прибежища, которое начинается с принятия прибежища у духовного учителя, получение духовного посвящения, служение, совершаемое духовному учителю. То есть вот эти такие конструктивные поступки. So that is sadhana rupa. Это sadhana rupa. And they're all endeavors which are initiated from the platform of the senses. И все вот эти, вся эта деятельность, она начинается с уровня чувств. But then there is karya rupa. Но есть karya rupa. So karya rupa means the activities of devotion.
То есть это деятельность в сфере бхакти. Which are initiated, they are actually the anubhavs, they're the reactions to ecstatic feelings. Которые происходят спонтанно как реакции от появления экстатичных чувств. The idea is this, that in the stage of sadhana. То есть следующая идея, что на уровне садханы. That is up to the stage of asakti. До уровня асакти. You are initiating the activity from your beginning from your senses. Мы действуем с уровня чувств. But when bhava comes. Но когда приходит уровень бхавы. Then ecstatic emotions appear in the heart. And they make you sing and they make you dance. То есть вы побуждаете себя действовать, то есть силой с уровня чувств, но когда приходит бхава, то уже экстатичные эмоции сами появляющиеся в сердце преданного побуждают его петь, танцевать, воспевать. Now you're in the stage where you try to sing and dance and you engage your senses in the hope that some feeling will come. But in the stage of bhava, the feeling comes first and makes you dance and makes you sing. То есть сейчас мы пытаемся как-то действиями привлечь чувства, стремимся, мы танцуем, поем, надежды, что экстатические чувства охватят нас. Но на уровне бхавы экстатические чувства не сходят, и тогда уже преданный танцует, поет. So to the ordinary person, it may look the same. Для обычного человека деятельность и преданного на уровне бхавы и садхаки покажется одинаковой. But one чешта activity is the sadhana, and one activity sadhana rupa, and the other is karya rupa. No, это they are quite distinct. То есть это разные двигатели там, это sadhana rupi и чешта рупи и карья рупи. Now, just in case you are. It's not clear. И может, если это слишком непонятно или сложно. We have Krishna Anushilanam is the cultivation of activities for Sri Krishna. Культивирование деятельности для Кришны. It has two forms, chasta rupa and bhava rupa. То есть деятельности. The chasta rupa has two forms, the sadhana rupa, endeavors in the stage of sadhana. То есть деятельность на уровне садханы, которая приведет к уровню бхакти. And there are two types: pravrittiatmak chasta rupa and nivrittiatmak chasta rupa. Которая делится в свою очередь на pravritti. Positive actions and nivritti, avoidance of negative actions. Конструктивные и попытки избежать вредоносной деятельности. And then kaya rupa. These are the endeavors which are not initiated. Indriya prerana. Initiated from the platform of the senses, but they're anubhavs. They are the reactions to ecstasies in the heart. То есть это уже уровень преданных на уровне бхавы. То есть это их поведение, это уже реакции на экстатичные эмоции, которые проявляются в их сердцах. So then, now we come to the bhava rupa. The bhava rupa also has two types. Bhava rupa эмоции, духовные эмоции делятся тоже на две составляющие. There is sthayi bhav. Sthayi bhav. That is the permanent, foundational. Ecstatic relationship with Krishna, sthayi bhav, rati. Sthayi bhav – это главная эмоция по отношению к Кришне, рати. So that will be one relationship in Shanta Dasya Sakya Vatsaya or Madhurya. Это основное фундаментальное отношение по отношению к Кришне, которое может быть в одной из пяти раз. Шанты, Даси, Саки, Ватсали или Мадхури. And if the sthayi bhava is compared to an ocean, then the waves in the ocean, they're called sanchari bhavas. Это главная эмоция. Ее сравнивают с океаном. Вот эту основную эмоцию отношений с Кришной. А sanchari bhava, они подобны волнам в этом so океане. So there are 33. Их 33. Types of transitory assisting emotions. Переходящих вспомогательных эмоций. Such as the eagerness. Такое готовность, энтузиазм, jubilation, ликование, despondency, такая грусть, thoughtfulness, задумчивость. These are all the sanctuary bhavs. They're waves, emotions which come and go in the ocean of your love for Krishna in one particular mood, the sthayi bhava. Это проходящие эмоции, которые вспомогательно, они как волны вздымаются, а потом уходят. То есть они живут в сфере вашей основной эмоции отношений с Кришной. Now you see that there's only sthayi bhava and sanchari bhava, two types. The other ingredients of rasa are not mentioned there.
Why Anubhav, they are Anubhav, Vibhav and Satvikabhav. Остальные... So why are the other ingredients of rasa not included in the bhav roop? Почему остальные ингредиенты расы не, не описаны тут на уровне бхава рупы? Because vibhav, that which stimulates your mood, is not an activity that you do. It's something else. Потому что вибава, то, что стимулирует настроение, это не то, что принадлежит вам. То есть это не из вас происходит. Vibhav, like the sound of Krishna's flute, как or звук флейты Кришны. Seeing the full moon in the month of Kartik and so on. These are the vibhavas which stimulate your mood, so it's not your endeavor. So that ingredient of rasa is not included. То есть вибава, один из пяти ингредиентов расы, тут не описан, потому что это от вас не зависит. То есть это внешний фактор. So then it leaves sattvic bhav. То есть остаются сатвика бхавы. Such as hair standing on end and trembling. То есть экстатические эмоции, которые происходят на уровне чувств тела, слезы, дрожь тела. So their bodily activities, so they don't come, though they're bhavs, but they manifest in the body, so they come in this category, karya roop. И так как эти эмоции, они происходят на платформе уровня чувств тела, то они не в категории бхава рупы, они в категории карья рупы. Then the final ingredient of rasa is anubhav, reactions such as singing, ecstasy, dancing, rolling on the ground, so they are also, you can see here it's mentioned, anubhavs and sattvika bhavs, and also the angas of bhakti, they're all included in this karya roop. Anubhavы, то есть наши внешние реакции на состояние любви, тоже относятся к карья рупе. So in this way, all the ingredients of rasamaya bhakti are also included in this definition, chilana. То есть все вот эти раса самадхи, все пять ингредиентов расы, они тоже присутствуют в этом определении. Now, бхакти. The sthayibhava is also divided into two parts. Sthayibhava rupa тоже делится на две. That is premankur rup. Ankur means a sprout. So the first sprouting of prem is called rati or bhav. Ankur это росток. То есть первый росток прямо называется рати или бхава. So рати, бхава, симадхи. Sadhana bhakti is performed in order to get this premankur rup. То есть это цель садханы, практики духовной, достичь вот это рати или бхавы. So when rati bhav comes after that, it's not called sadhana anymore. Садхана заканчивается на этом моменте, когда бхава приходит. Because your engagement of bhakti is all anubhav by nature. Reaction, потому что с того момента это уже идет реакции с экстатическими эмоциями. So then only by mercy can one attain prem. Прему можно достичь только по милости. Which is rati, but in a more, it has become more condensed. То есть это рати, которая становится более зрелой, сгущенной. So the prem roop of the sthayibhav roop here is from after bhav comes prem and then develops to the stages sneha man pranaya rag anurag bhav mahabhav rudabhav adirudabhav and so on up to radharani's madanakya mahabhav. То есть према приходит уже после бхавы и развивается тоже своими этапами, достигая маданакья махабаву, которая присуща только Шримати Радхарани. So you can see that in the definition of Srila Rupa Goswami, all the aspects of bhakti, whether it's a person in the stage of sadhana, or in the stage of bhava, or in the stage of prema, or whether it's in the Radharani herself, every aspect of bhakti has been included. The definition is not too big and not too small. It's perfect. То есть потрясающе, что это определение Рупа Госвами, пада чистого бхакти, вмещается все этапы развития бхакти, от садака, от начинающего до самой Шримати Радхарани. То есть это определение совершенно, оно не слишком узкое, не слишком широкое. Is everything clear? Все понятно? Yes, if it's not clear, give your email to Giridhari, he'll send you the slides. Если непонятно, дайте email Giridhari. Otherwise, this diagram is in Srila Gurudev's Bhaktarasamrita Sindhu Pindur. Он вам пошлет слайды, переведет на русский язык, сделает новую табличку, и вы сможете изучать. Now, или в книжке Бхактарасамрита Синду Пинду. Yes. Гурудева тоже можно это найти, эту таблицу. Now, what is the first aspect of bhakti is called sadhana bhakti. Первый аспект бхакти называется садхана бхакти. What is sadhana bhakti? Что такое садхана бхакти? Who was selected? Yes, please come.
Magyati Mirandasya, Yamanjana Shaka, Chakshunitamina, Tasmai Shi Gurudeva, Narayana Parayana, Jagahankarinashana, Rupanugamrita Primat, Priyojanaitheva. Шрила Гурудев приказал мне. Сказать несколько слов о стихе 50 Бхагавад Садья, который говорит о том, что такое садхана бхакти. Этот стих произнес Шри Чайтанья Махапрабху в беседе с Анантой Госвами, и позже Шрила Рупа Госвами включил его Бхактирасамриту Сидху. Итак, этот стих звучит так. Крити садья, бавет садья, васа садна беда, нитя седася бавася, какая-то хриди садна. Перевод следующий, что задействование материальных ума и чувств в достижении бавы, то есть преддверия любви к Богу, Кришне, называется садхана бхакти. Эта бава, она вечно присуща дживе и пробуждается благодаря этому процессу садхана бхакти. Теперь попробую строка за строкой дать несколько комментариев. Ссылаясь на то, что я услышал от Шрилы Гурудева и предшествующих ачарьев. Так. Благодаря совершению неосознанной благочестивой богоугодной деятельности в течение многих жизней накапливается сукрити. Затем душа в какой-то момент начинает совершать осознанные благочестивые богоугодные дела. Гьята сукрити. И затем, по милости Господа, она встречает садху. И общаясь со святой личностью садху, обусловленная душа приходит в такое состояние сознания, когда она решает достичь любви Кришне. И это называется Кришна Севавасана. То есть любая цель достижима, если она поставлена. Шрила Гурудев также объяснял, что мы можем совершать разные анги бхакти, но если мы цель не поставили, то процесс не будет происходить. Поэтому очень важно, чтобы эта цель всегда была ясна, и этот стих мы всегда помнили. Может возникнуть вопрос, каким образом материальные чувства могут привести к трансцендентной цели. Шри Чайтанья Махапрабху, прибыв в Каши, он произнес такой стих. «Аташи Кришна Намарина Бхави Грахам Индрияй Сива Мукхе Хиджих Падал». С вами вас, братья, да. Что да, достичь Кришны и всего, что с ним связано, невозможно посредством материальных чувств. Но благодаря Севан Мукхате, благодаря настроению служения, вот этой Кришна Севасане, которую мы получаем от чистого Вайшнава, от Садху, от Шрилы Гурудева, трансцендентный поток Вишудха Сатвы может не зайти на материальные чувства и ум практикующего и сделать его чувства едиными с этой трансцендентной субстанцией. И таким образом эти чувства могут достичь Кришны. И дальше... Спасибо. So this is the definition of sadhana bhakti. Определение sadhana bhakti. Крити садья. Крити садья. Means the accomplished by the senses. Достижимое чувствами.
There should be bhavet sadhya bhava. Sadhya bhava. The attainment of one's goal. Достижение цели. Which is bhav. Которая является бхавой. Sadhana abhida means that sadhana abhida is called sadhana. Это называется sadhana. So sadhana means when your senses are engaged for the express purpose of attaining a particular bhav, particular ecstatic sentiment. Sadhana — это когда вы задействуете свои чувства с целью достижения бхавы, то есть какой-то из вот этих оттенков отношения к Кришне. When all your senses are engaged for the purpose of attaining bhav, that means rati. One particular ecstatic relationship with Krishna in Shanta Dasa Sakya Vatsalya O Madhurya. То есть вы задействуете в практику свои чувства с фиксированной целью достичь бхаву, будь это родительского Vatsalya Rasa, родительской любви Кришны, романтической, дружеской или настроение слуги или Shanta Rasa. So then it is called sadhana. Тогда это может называться садханой. For example, if someone wakes up in the morning, если кто-то, например, просыпается утром, and they worship Hanuman, идут поклоняются Хануману, and then they hear about the glories of Lord Nrisimhadeva, потом слушают о славе Нарсимхадева, then do puja to Jagannath Baladev Subhadra, потом идут поклоняются, проводят пуджу Джаганатху Баладеву Субхадре, and then read the Ramayana, потом читают Рамаяну. Is it sadhana? Это будет садханой. So why? They don't know where they're going. What's the point? Абсолютно рассеянное сознание, они не понимают вообще, что является целью их вот этой практики, их деятельности. The person is engaged in so much hearing, chanting, remembering, serving everything, but it has no purpose, no goal in the end. То есть какая-то бессмысленная деятельность, потому что у них не зафиксирована цель, и вроде внешне кажется, что человек с утра до ночи что-то делает духовное, а это не садхана. At most, they can attain some the shanta. То есть в лучшем случае человек растет до уровня шанты, то есть настроение какого-то пассивного восхищения. All the forms of God are all the same. They're all. Потому что он поклоняется but всем. I don't have mamata possessiveness for any one of them. То есть у него нет четкой определенности Иштадева, кому он поклоняется. То есть он почитает все формы Господа, все ипостаси. So it is most important to fix your mind on one particular relationship. Очень важно зафиксировать ум, сознание на определенных отношениях с Господом. So, for example, if someone wants to attain the follow Rupa Goswami, then they're focusing on attaining the position of Radha Dasya. Если кто-то стремится стать последователем Рупы Госвами, то нужно зафиксировать цель достижения настроения Манджари, служанки Шримати Радарани. So they will serve Radha Krishna in Vrindavan. Это стремиться к служению Божественной Чите Радхи и Кришне во Вриндаване. When they remember Gayatri mantras, when they chant Harinam, always they remember their Ishtadeva. And their relationship with the Ishtadeva. Тогда все анги бхакти, вся деятельность, связанная с бхакти, совершается в таком умонастроении, понимании отношений, вот этой цели, настроение, к которому мы стремимся. All the hearing, everything is favorable for attaining that goal. То есть, когда человек слушает, воспевает, он находится в состоянии умонастроения определенных отношений с Господом. Then it can be called sadhana. И тогда такая деятельность может называться садханой. Because sadhana is the activity by which you attain a sadhya goal, a particular goal. Садхана — это процесс, путь, к которому мы идем, чтобы достичь определенную цель, бхаву. So nityati siddhasya bhavasa prakatyam riddhi sadhyata. Now someone may say that, oh, if by doing this activity, then you get this sentiment, this bhav, newly. So if it's something which is new, then it cannot be transcendental, because transcendental things are beyond time. И кто-то может тогда задать вопрос, но если я тогда этим процессом, посредством такой деятельности достигаю какую-то вот эту эмоцию, то значит она уже, это что-то новое для меня, значит, если это новое, оно не может быть трансцендентным, потому что трансцендентное, но вечно. So this bhav is not a sentiment that you are generating, and it is appearing, it is a new thing appearing in you. То есть вот надо понимать, что это бхава, это не что-то, какая-то эмоция, которую мы нарабатываем посредством такой практики, что мы ее лелеем, взращиваем, потом она формируется в нашем сердце. Just like what is a sadhana for making a pot?
Какова садхана для того, чтобы создать кувшин? You get some clay, берете глину, and put it on the potter's wheel, ставите на это колесо, вращаете, придаете форму этому кувшину, глине, и постепенно создаете кувшин. So your sadhana was the turning the wheel and shaping the clay, and your satya was to make the pot. То есть вы вращали это колесо и руками вылепливали этот кувшин. То есть целью был этот кувшин, и садханой был вот этот процесс. So if bhakti is a sadhana and it brings a sadhya and it's new, then this goal of bhakti must be material. Because transcendental things are not new; they are eternal. Если подумать, что бхакти это вот это процесс. Садхана, которым приводит к цели, что у нас появляется бхава, то что это новая эмоция какая-то, значит она не трансцендентная, потому что она появилась, ее не было до этого, она не вечно существующая. So Srila Rupa Goswamipa said, no, no, bhakti is uttama bhakti, transcendental. Поэтому Рупа Госвамипа поясняет очень доходчиво, что бхакти, оно чистая бхакти, уттама бхакти. And when this sentiment appears in your heart, it is not new. It is nitya siddhasya bhavasya. То есть вот эта эмоция, она нитья сиддхасья бхавасья, вот это бхава. This bhava is nitya siddha, eternally perfect. Это бхава, она вечно совершенна. It existed forever. Она всегда существовала, эта бхава. Where? In the hearts of Krishna's associates, like Lalita and Vishakha, Rupa Manjari. Она всегда присуща парикарам, вечным спутникам Господа. Это чувство всегда вечно живет в сердцах всех жителей Галоки Вриндаваны, Лалиты, Вишакхи, Рупы Манджари. From the hearts of those eternal associates, then prakatyam hridi sadhyata. Prakatyam means it manifests in your heart. From then it comes and manifests in your heart. То есть эта бхава, она вечная и она совершенная. Она живет в сердцах вечных спутников Господа, и из их сердец она переходит в наше сердце, отражается, проявляется в нашем сердце. So first Srila Rupa Goswami defined what is the bhakti, the cultivation of the activities and sentiments. То есть сначала Рупа Госвами объяснил, что такое бхакти, как мы культивируем бхакти, чувствами и умом. And its first stage is sadhana bhakti practice. И объяснил, что это первый этап бхакти, это садхана бхакти. Instigated from the senses. То, что начинается с уровня, с платформы чувств. And then, and by this you attain bhav. И благодаря этому преданный может достичь бхавы. So then the question comes, what is bhav? Тогда уже возникает следующий вопрос, а что такое бхава? So Srila Rupa Goswami is giving the definition. Рупа Госвами поддает определение бхавы. Who is speaking? Кто? Oh, he's speaking. ओम ज्ञानति मिरंदस्य ज्ञानंजना शलाकया चक्षुरुमिलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः पञ्चकल्पद्रुम्यश्च कृपासिन्धुभ्यः वच अभिधानं प्रवणेभ्यो शान्त्यो नमो नमः Srila Gurudev ordered me to speak about the subject of Bhava Bhakti. Srila Gurudev повелел мне объяснить тему Bhava Bhakti. And this is the sloka from Bhakti Rasamrita Sindhu. Shuddha Sattva Visheshatma Prema Suryam Chusamya Bhak Ruchi Bischitta Mashrina Krit Asu Bhava Kruchate. Это определение Шри Рупы Госвами Пада из Бхакти Расамрита Синду. So in the beginning it is Shuddha Sattva, that means that we know in this world we are all controlled by three gunas that are material energy of Lord Krishna, that is Sattva, Rajas and Tamas. Ignorance, Rajas, passion, and goodness, sattva. Шлока начинается со слова шудха. Мы знаем, что в этом мире всем управляют три гуны. Тамас, невежество, раджас, энергия страсти, и сатва, энергия благости. But Lord Shiva, he told Sattvam Vishuddham Vasudeva Shabditam. Means that Lord Vasudeva, Lord Krishna himself, he became manifest as it is, without any coverings, to he who is under the potency of Svarupa Shakti, so Vishuddha Sattva. Но Господь Шива объяснил, что Васудев, Шри Кришна, он становится
являет себя или становится видимым тому, чье сознание находится в Вишудасатве. So the pure devotee of the Mahajan, they are under the guidance of, under the influence of this Vishuddhasattva, which is the transcendental Svarupa Shakti, this energy that comes directly from the Svarupa, from the form of Shri Krishna. То есть все великие преданные чистые вайшнавы находятся в потоке Сварупа Шакти, внутренней энергии Господа, то есть их сознание находится в Вишудха, трансцендентной сатве. And also Lord Krishna told the Mahatmanas Tumam Parta Dairim Prakritim Ashrita Bhajan Tananya Manaso Gyatta Buddhi Adayam, which means the Mahajans, so the pure devotees, they are Mahatmanas Tumam Parta Dairim Prakritim Ashrita, they take complete shelter of my Dairim Prakritim, of my the divine transcendental energy. Сам Кришна объясняет, что чистые преданные находятся под покровительством, принимают прибежище у моей духовной энергии. Вот это Сварупа Шакти, то есть внутренняя энергия Господа, это Вишудха Сатва. И только в таком состоянии сознания, на уровне Вишудасатвы, они могут фиксированно совершать баджан. So, Шудасатва, it is also Самбит Шакти. Шудасатва — это Самбит Шакти of the Lord. Это Самбит Шакти Господа. From which it manifests, it brings the bliss. So bhav is the, it brings about the bliss and is also the bliss itself. It is just, it is knowledge that is awareness and blissfulness. То есть вот это сочетание знания, осознания и ананды есть бхав. Then prema suryam shusanya bhav means that this bhav is like a surya, like the И бхава подобно как лучу прем. Because Surya, the sun is prema itself, and we know that just before that the sun rises in the morning, first we see that the darkness is going away by the rays of the sun. То есть если сравнить прему с солнцем, то бхава — это лучик. Премы. Подобно до того, как восходит само солнце, видно, уже видны первые лучи солнца. And this darkness with all the stars, also in the night there is darkness and stars also, and this indicates the situation of the Baddha Jiva, the soul of this world, who are completely in darkness, in avidya, and they are full of material desire, which are represent all these stars. То есть это в аналогии, если ночной небосклон, со звездами можно сравнить с существованием в материальном мире обусловленных жив, которые находятся во мгле ночи, амагуны. So by taking shelter of pure devotees and under their guidance, this Vishuddhasattva from the eternal associate, we need to see the flow to our heart also, according to how much surrender we are to them also. And so this avidya, this ignorance, this darkness, with all the material desires, slowly, slowly, то есть живы живут в материальном мире и испытывают бесконечные материальные желания. И благодаря милости чистых вайшнавов, вот этот лучик может коснуться нашего сердца в зависимости от уровня нашей преданности и рассеять эту мглу этих мирских желаний. And because prema is the sun, and so is now in the stage of bhav, we just have the rays of the sun, and we know that now very soon, when we see the rays, we know now very soon the sun will rise. То есть бхава — это преддверие премы, потому что когда уже видны первые лучи солнца,
уже есть уверенность, что и солнце скоро появится, то есть это на уровень, поэтому Бабу сравнивают с лучиком. So it means that in the stage of love, now very soon will come the stage of prema. То есть это уже преддверие того, что, возможно, мы скоро достигнем уровня премы, с уровнем бхавы. Машриням, что значит, что читта начинает плавиться. By the influence of this Vishuddha Sattva. Под влиянием Вишудха Сатвы. Ручибис, it is in a plural state. Ручибис в множественном числе. Что в сердце преданного появляется несколько таких стремлений, желаний, ручи. And they are exactly three. Их три. Bhagavat Prapta Bilas. Bhagavat Prapta Bilas. That means the first and means that the now in the devotee heart is melting with the desire to meet with the Lord. Что сердце преданного начинает таять, плавиться от желания повстречаться с Господом. Это не подразумевает желание вот имперсоналистов слиться, стать одним целым с Господом. Because become one with Him is considered to be like the worst cheating. Потому что для преданного вот эта возможность слиться с Господом это как худший вид обмана. Тарамоди мокшаванча кайтава прадан давайте Кришна бхакти хаян тардан мисле by to have the desire in the heart of moksha liberation or to become one with the Lord it is the кайтава прадан it is the highest it is the topmost of all cheating that a jiva can receive. То есть для дживы это худшая такая ситуация, это худшая форма обмана, вот это безличностное слияние с Господом, вот это вид мукти. And if we have this desire in the heart, then John... Don't go in Mayavad, explain that. We already went past that in the stage of the Adosadha. Okay, so the first, we have a desire. That the heart is made to meet with the Lord. То есть Бхагават Прапти Абилас, первое ручье, это желание сердца тает от желания повстречаться с Господом. So following Rupa Goswami, we don't want to meet directly with Krishna, but we want to serve Shrimati Radhika, and our happiness only to meet Maitreya Radha and Krishna to meet together. Так как мы стараемся быть последователями Рупы Госвами, Пада, то для нас это подразумевает не непосредственную встречу с Кришной самим, а служение ему вместе со Шримати Радикой в роли ее служанок. Then the second is Bhagavat. That was the second. Anukula Bilas was the second one. Now the third one. Второе ручье это Анукула Билас. То есть угодить, желание сделать севу, которая вот уместна и нужна в нужный момент совершить такую севу. И третье Саухарта Билас. Means to the desire to have an intimate relationship directly with Krishna, like without any aishwarya. То есть желание близких это Саухарта Билас, чтобы отношения с Кришной были очень близкие, интимные, без всякой там формальности. Manifest the Surik Bhav, that means that can be common between one person. For example, Shri Krishna, he has a desire to. All his desire to love and serve Shrimati Radhika, so also the Manjari have the same desire to serve and to give happiness to Shrimati Radhika. So the Manjari and Krishna, they have this common Surik Bhav. Так как Кришна всегда жаждет угодить Шримати Радхике, как-то ее служить, и такие же чувства разделяет ее служанки Манджари, то есть у них общие такие чувства с Кришной. И это определение. Those who have the Aishwarya Gyan, they can also have bhav, but to the Lord of Vaikuntha.
Те, у кого есть Айшварья Гьяна, они тоже могут достичь уровня Бхавы, просто их Бхава будет направлена на Господа Нараяну, повелителя Вайкунхи. So the Surit Bhava is to have the friendship or well-wishing mood, which is established by Sajatiya Vasana, having the same desires. So if your Lord has his opulent, and you have opulent desires and he's opulent, then it's matching, it's okay. То есть вот это Surit. I'm just saying that if you'll say that the Surit Bhava is only without opulence, then it would mean that the bhaktas of Vaikuntha cannot attain Bhava. Understand? Just fine-tuning that way. То есть Сухарата Билас, то есть это желание, что не обязательно, что там должно отсутствовать Айшвария, просто надо быть на одной волне со своим Иштадеом, что если Господь Нараяна, то у него будет Айшвария желание, мы стараемся быть на одной волне с ним, а если это Кришна, то понятно, это будет более Мадурия, то была полная совместимость. Many of you have been studying these things for a long time. Многие из вас уже изучают эти темы в течение долгого времени. So you may be familiar with these verses, important verses. И многие из вас уже хорошо знакомы с этими определениями. But it may not be fully clear. Но может даже и у тех, кто долго изучает эти темы, остаются еще какие-то неразрешенные там. Even after hearing so many definitions, it may not be clear what is this about. Bhakti, bhakti tattva. Может до сих пор еще непонятно, что такое бхакти, несмотря на то, что вы услышали уже много определений и пояснений. Here, bhava is described. Bhava описано. Shuddha sattva visheshatma. Shuddha sattva means samvit savritti. Shuddha sattva – это samvit savritti. Samvit sar means the essence of Krishna's consciousness potency. То есть samvit sar, sar – это эссенция, суть энергии Кришны, его знания. That means that this bhakti is the swayam prakash. It is self-manifest. Это указывает на то, что бхакти Своем прокаж, самопроявленное. It reveals itself. Бхакти являет себя. It is not an object. You look at something, and the light and your power of your sense are illuminating, revealing that object. No. What is realized in Bhava is that when Bhava comes, it is the self-luminous. То есть Бхава самопроявленное. Обычно мы, когда видим что-то, мы это осознаем с помощью, то есть конструкции там восприятия глаза, как свет падает и так далее. Мы что-то воспринимаем. Но с Бхавой все по-другому, Бхава просто самопроявляет, самоявленное. So the swarup of Krishna, the divine form of Krishna is invisible, it cannot be experienced by anyone. То есть божественная форма Кришны, его сварупа невидима для всех. But when this samvit savritti, the essential function of samvik shakti, which is self-luminous, coming in the heart of the devotee, then that samvik shakti gives you consciousness or awareness of the surup of Krishna. Но когда вот эта эссенция самвит шакти Господа касается вашего сердца, то она наделяет вас этим видением, способностью видеть форму Кришны. So Sri Krishna said everywhere it's written in Shastra. Дает это сознание вам. Words to the effect of the bhaktya mam abhijanati. I am only known by bhakti. Это сказано повсюду. Сам Кришна говорит, меня можно познать только посредством бхакти. The word visheshatma indicates ladini savriti. Visheshatma указывает на хладини шакти. Which means the sar, the essence of ladini. То есть сар, эссенция хладини. The vritti. Vritti means function. Vritti – это функция. Movement. Движение. Or state. Или состояние. So it's ladini sar vritti is Krishna's pleasure potency. Это энергия удовольствия, блаженства Кришны. So when this bhakti comes in the heart, it is the Swayam Aswadhyaya, that means itself is very relishable. То есть, когда бхакти приходит, бхава приходит в сердце, то она Swayam Aswadhyaya, то есть она сам вкусная сама по себе. And the Samvit Shakti gives you awareness of Krishna. А Samvit Shakti позволяет вам начать осознавать Кришну, осознавать Кришну, осознать его. Then the Ladini increases more.
And you experience more pleasure from pleasing Krishna. То есть у вас появляется эта возможность уже воспринимать Кришну, и вы начинаете ему служить, и чем больше вы ему служите, тем больше удовольствия вы испытываете от из-за присутствия Хладини Шакти. This Хладини Шакти gives pleasure to Krishna. И эта же Хладини Шакти сама доставляет удовольствие Шри Кришне. That's why if someone has these pleasure points in him, Krishna is attracted and wants to accept his service. Почему? То есть to taste the love in his heart. Хладини Шакти доставляет эту энергию удовольствия Кришне, поэтому как только она появляется в чем-то сердце, то этот человек уже интересен Кришне, потому что Кришне уже интересно получить вот это чувство ананды от этого преданного. So Sanvak Shakti gives you awareness of Krishna and awareness of yourself. То есть Sanvak Shakti наделяет вас осознанием Кришны и себя самого. Your spiritual form. То есть своей полностью своей духовной формы. And Ladini Shakti itself is self-relishable, and it gives pleasure also to Krishna. А присутствие Ладини Шакти в сердце уже само по себе вкусно, и также одновременно с этим Ладини Шакти доставляет удовольствие Кришне. Now here the word vritti is described. Слово vritti, это состояние или действие, функция описана тут. So what we want to discuss now from different points of view is the meaning of this word vritti. Сейчас мы с разных ракурсов обсудим это слово vritti. Just like in the Yoga Sutras, Patanjali said, yogas chitta vritti nirodaha. То есть Йога Сутрах Патанджали дает определение йоги. Yoga means to restrain, to stop all the chitta vrittis. То есть это полное прекращение всех vritti chitta. So what is a chitta vritti? А что такое chitta vritti? First you have to know what is chitta. Сначала надо разобраться в том, что такое chitta. When the Supreme Lord wants to give a chance for his pure devotees who are not yet perfect to become perfect. Когда Верховный Господь хочет дать шанс своим преданным, которые движутся путем к совершенству, которые еще не достигли уровня чистой преданности, но уже идут этим путем. At the time of the annihilation of the universe. И Господь хочет дать им возможность завершить их практику, достичь совершенства. И во время разрушения Вселенной, there are devotees who have advanced, but they have not become perfect yet. Когда проходят циклы разрушения Вселенной, есть дживы, которые практиковали бхакти, которые не успели пройти этот путь до бхавы. Krishna wants to give them bodies so they can do sadhana and just complete their bhakti. Кришна хочет дать им возможность получить новое воплощение, дать им тела, в которых они могут продолжать свою духовную практику. So out of love for his devotees. И движимой любовью к своим преданным. Only for this reason. Исключительно по этой причине. Kriya Shakti. Kriya Shakti. His spiritual potency of activity. Creates the bodies of the devotees. Крия Шакти Кришна, вот эта его энергия действия, трансцендентная энергия действия, создает тела для преданных. And the mature energy, that is the mode of passion, is united with the shadow of that Крия Шакти. А материальная энергия соединяется, накладывается на тень этой духовной Крия Шакти. So the world is created only for one reason. Krishna wants to accept the service of his pure devotee. That's the cause of the universe manifesting. But because the material energy is conjoined with the shadow of that spiritual potency, Kriya Shakti, so the whole universe manifests with all the other living entities as well. И поэтому нужно понимать, что творение воссоздается исключительно с этой целью, дать возможность преданным достичь совершенства, получить тела, необходимые, чтобы в этом воплощении они могли продолжать практику. И это главная причина существования творения, но второстепенно, так как происходит, так как материальная энергия накладывается на тень Крия Шакти, то проявляется вся Вселенная со всеми там сопутствующими тоже существами и так далее. At first, prakriti, the material energy is just pure potential, prakriti. Изначально prakriti, материальная энергия, находится лишь в состоянии таком однородном потенциала. And when it becomes actualized, the first element manifests, mahatattva. Когда она начинает двигаться и проявляться, первый элемент, который происходит из нее, это mahatattva. And it is niskriya, no activity. И он бездеятельный такой. So the first activity that appears in the world is the Kriya Shakti. И поэтому первый вид деятельности, который проявляется в мире, это Kriya Shakti. So when the Kriya Shakti of now of Maya. Теперь это уже Kriya Shakti
иллюзорной энергии. Manifest as Rajagun. Проявляется как Раджагуна. When that first appears in the Mahatattva. И когда вот это проявление Раджагуны происходит в Махаттаве, then it is called Sutra Tattva. Это называется Сутра Таттва. Сутра. Сутра. And that is the Mukhya Pran, the original Pran of the universe. Это вселенская прана, Mukhya Prana, то есть прана всей вселенной. So all these energies which are in the universe also in your body. Все эти энергии, которые на макроуровне существуют во вселенной, они также существуют в нашем теле. So the portion of the Mahatattva which is in your subtle body is called your chitta. И частичка Mahatattva, которая присутствует, составляющая нашего тонкого тела, это и называется чита. So and in that chitta there is a sutra. И сутра присутствует в чите. And when that sutra moves, и когда сутра начинает двигаться, and it grossifies, it solidifies, и начинает грубеть, в процессе движения она начинает огрубевать. Then it makes shapes, становится конкретной и создает формы в чите. Those shapes are called samskar. И вот эти формочки в чите уже называются самскары, созданные движением сутры. So sutra is rajasic chitta. Сутра — это раджасичная чита. When it moves and then solidifies, that is a tamasic chitta. Когда она укрепляется, становится более грубой, это уже тамасичная чита. The shapes in the chitta which are solidified or tamasic chitta. Вот эти уже застывшие такие. They are called sanskars, impressions. Формы, появившиеся в чите, они называются самскары. So when many of these impressions are there and they make the chitta go dark, then that darkened collection of many, many samskars is called your ahankar. И когда в чите уже появляется много вот этих формочек, и они огрубевшие такие, они занимают уже, начинают всю читу, вот эта потемневшая чита называется аханкара, ложное эго. So some of the, that sutra tattva, that pran, it flows through the shapes. И вот эта сутра-таттва в форме нашей праны, она уже протекает через вот эти самскары, она движется через них. So these sanskars, they're like molds. Это как формочки для выпечки, например, если у вас есть формочка, да? If you pour some liquid plaster into a mold and you leave it there, it goes harder, and then it comes in, you can take it out and it becomes that shape. То есть литейным искусством занимаетесь, вы делаете форму для чего-то и заливаете уже плавленый металл, он застывает и приобретает контуры, форму вот этой изначальной формы. So the sutra, like a liquid, moves into the molds of the samskaras and then begins to solidify. И вот сутра, как жидкость, начинает литься в эти формочки самскар, и они застывают. And it makes manas, buddhi, and sound, and then all the gross physical elements. И появляется ум, интеллект, и потом все грубые элементы, звук и все грубые элементы. Your whole body that you have is nothing but the solidification of prakriti in the mold of your samskars. То есть вот это тело, которое каждый из нас имеет, это не что иное, чем вот эта утвердевшаяся, застывшая формочка самскар в нашей чите. And that is not only the body you have, but also your destiny, the destiny of the whole universe. То есть это не только тело, которое у нас оказалось, но это как и будущее, то есть судьба нас и вселенной. So the whole history of the universe is going on. It is just the sutra tattva, the prana, moving and going into the various sanskars, and then they solidify, and it becomes a destiny. This person's destiny. This person's destiny. This person's destiny. Это сутра нить, она как нить судьбы, то есть она бьет вот это, она проливается через эти самскары, не застывают формочки, и получается судьба этого человека, этого человека, этого вселенной. This is how everyone's karma is going. И таким образом работает карма, то есть проявляется карма каждого. Now, let's come to a verse discussing this. Сейчас мы вернемся к стиху, который обсуждает это. Мундак Упанишад. Из Мундака Упанишады. Эйшо нур атма чейтаса ведита бьо. Ясмин прана панчада самбивеша. Пранайсчитам саравам утам праджанам. Ясмин вишрейти бат эйш атма. Here it is saying that эйшо анур атма. Эйшо, анур, атма. This атма, that is your soul, is ану, an atom of spiritual energy. Эйшо, ану, атма, что душа, ваша душа — это крошечная искорка духовной энергии. Вейдитавьо, that means it is to be understood.
Vedita-vyo, ее нужно познать, эту so, атму. How can you understand your atma? Как понять атму, познать ее? Chaitasa. Chaitasa. Chaitasa means by your chitta. Посредством читы. Hmm? So, the chitta can the understand, sorry, when your consciousness is reflected in the chitta, you can understand your soul. То есть вы сможете познать свою душу, когда сознание отразится в чите. Because chitta is like a mirror. Что чита это как экран, как зеркало. So Mahaprabhu said, chaito darpana marjanam, clean the mirror of your chitta. Поэтому Махапрабху и призывает мыть читу, so, мыть пыль с этого зеркала. So what зеркала. Is the dust on the mirror? А что это за пыль на зеркале? That is ahankar. Это ложное эго. Ego. That is all the different samskaras which are there. То есть вот эти формочки, все эти самскары, которые присутствуют, mm-hmm. которые занимают место в чите, вот это надо смыть оттуда. So, the chitta is your pre-egoistic mind. То есть чита это предэгоистичный ум. But the mind you are thinking with generally is the post-egoistic mind. То есть ум, которым мы мыслим обычно, это уже ум после проявления ложного эго. It is the mind which is functioning according to the samskaras in the ego. То есть этот ум уже находится под управлением ложного эго и функционирует соответственно. This is why we cannot understand our soul. И вот это и как раз есть преграда, которая не дает нам понять свою душу. Now, so the first line, Aishonu Ratma Chaitasa Veditavya. The soul, which is a particle of spiritual energy, is to be understood by the pre-egoistic mind, the pure chitta. Тут и объясняется, что душа атма, которая ану, крошечная частичка духовной энергии, ее нужно познать с помощью читы. А чита это ум, который еще не находится, еще предэгоистичный ум, то есть до аханкара. The third line: pranaischitam sarvamautam prajanam. Prajanam means of the people. Праджана — это людьми. So their chitta is sarvam otam. That means is completely into otam means interwoven. Sarvam otam. Otam полностью как зашита или как переплетена. By the pran. Pranais means by the pran. Переплетена праной. So you can just imagine. In the piece of cloth, если вы смотрите на кусок, на лоскут ткани, there's a gold thread going everywhere, woven. Видите, золотая нить вплетена в ткань повсюду. So in the same way, your chitta. Аналогичным образом ваша чита. Is interwoven with sutra. Sutra means thread, and this thread is the prana. То есть прана вот эта сутра, которая была вселенской праной, вот она вплетена как нить. Вплетается в вашу читу. So it is these threads, the sutra tattva. То есть вот эти нити within the chitta, внутри читы, прошивка вот эта. Они все время двигаются, вот эти нити, они в движении. So here it says, Yasmin prana panchada sambivesha. The prana has the panchada, five types. То есть есть пять пран, пять разновидностей праны. That is prana that is going in. То есть поток внутрь идет праны. Mm-hmm. Апхан going down, спускающийся, удан going up, вздымающийся или поднимающийся, вьян expanding or going out, расширяющийся, исходящий, and саман keeping balance, и балансирующий. So пран, апхан, удан, вьян and саман are the панчада, five movements of the prana. Вот это пять форм праны. So ясмин прана панчада самбивеш. Самбивеш means they have entered together. Они соединились. In other words, all these different functions have stopped. They've the prana has collected together. То есть эти все проявления праны они как остановили свои функции и собрались вместе. So, Yasmin Vishuddhei Vivat Eshatma. Yasmin Vishuddhei. Vishuddhei means when the chitta is purified. Когда чита очищена, то есть они собираются, вбираются вместе, когда чита становится чистой. That means that chitta in which the prana was going everywhere, udan, apan, saman, vyan, everywhere, prana was moving, making all these chitta bridges, but now they have stopped. То есть изначально вот эти нити праны, они все время будоражат читу, потому что они все двигаются в разных направлениях, и чита находится постоянно в беспокойном состоянии, когда
они успокаиваются, то есть прекращают свои движения, вот это уже будет спокойная чита. Then vibhavati eshatma, then the soul manifests its glory. И тогда душа уже являет свое величие. So Patanjali also says that tada drastu supavasta swarupavastanam means that when the chittavritti stop, then you can become situated in your own spiritual nature. И Патанджали тоже придерживается такого мнения, когда прекратятся вот эти колебания читы, то можно пребывать в своей истинной природе. So, is it clear to everyone? Это все понятно, что what было? Is a chittavritti? Что такое читавритти? This movements of chitta, the excitement of it, caused by chittavrittis are the movements of prana. То есть это движение, вот эти читавритти, это вот это постоянное движение этих супер нитей праны. And the chittavritti also includes not only the movement of prana, but when the movement solidifies and becomes a fixed the shape within the chitta. That samskara is also included in chittavritti. То есть читавритти это не только движение этих нитей праны, но еще когда они принимают уже отвердевшие формы вот этих самскар, да, формочек, то это тоже относится к категории читта. So the word vritti means a movement. Vritti. Or vritti also means a state. It's a movement that brings about a particular state. То есть это vritti это и движение, и состояние. То есть вот это состояние огрубевшее является продуктом вот этого движения. Now, try to understand that everything you are experiencing with your material mind is only a chitta vritti. И очень важно сейчас понять, что все, что вы воспринимаете умом, это читта-вритти. Your thoughts, наши мысли, your ideas, все ваши мысли, идеи, your imagination, воображение, your memories, воспоминания, your happiness and distress, состояние радости, состояние грусти и беспокойства. Everything you are experiencing in the conditioned state is just different types of chittavritti. Все вот эти проявления восприятий и эмоциональных, психологических состояний, которые человек испытывает в обусловленном состоянии, это всего лишь читтавритти. Mm-hmm. So, with that material mind, you cannot experience anything transcendent. И в таком состоянии невозможно ощутить или познать ничто трансцендентное. Whatever thought you have is a chittavritti. Потому что любая мысль, которая придет вам в голову, это все равно будет читтавритти. What's also important to understand here is even whatever you experience, your sense perceptions are also chittavritti. Даже ваше сенсорное восприятие это все равно читтавритти. In the Yoga Sutras and also in the 11th canto of Srimad Bhagavatam. Yoga Sutra Patanjali в 11th песне Srimad Bhagavatam. In the 11th canto, Krishna describes five types of vritti. Krishna описывает в 11th песне Srimad Bhagavatam. Krishna описывает пять vritti. And so they are the praman, vipariyai, smriti, vikalpa and nidra. Vikalpa и nidra. So sleep is one type of vritti. Сон это тоже это одна из vritti. Imagination is another vritti. Воображение тоже vritti. Memory is another vritti. Память тоже vritti. Or misidentification with your body, avidya is another vritti. Avidya, принятие себя за это тело, это тоже vritti. And the first one is praman. Первое это праман. Actually, Patanjali uses the word praman. Krishna uses the word nischay. Patanjali использует этот термин праман. Krishna использует слово nischay. But it means a perception. Но это значит восприятие. Praman means a valid perception. Реальное восприятие, то есть. And Krishna uses the word nishchay. Nishchay means ascertainment. When you look at something, and then you say, "Oh, this is a flower." Krishna говорит nishchay, то что you ascertain what it is accurately. Что мы точно определяем, что мы воспринимаем. То есть мы смотрим на розы и понимаем, что это цветок. So essentially, the Sutra of Patanjali and this verse of the 11th canto, they're saying the same thing. And our acharyas on their commentaries on the 11th canto, they quote Patanjali's Sutra in about these five types of vritti. То есть Патанджали тоже верно все говорит по этой теме, поэтому наши ачарьи и цитируют Патанджали, комментируя на слова Кришны в 11th песне Шримад Бхагаватам. Please listen very, very carefully. Слушайте очень внимательно.
внимательно. If you want to have a scientific understanding of bhakti and spiritual life. Если вы хотите, чтобы у вас было научное понимание бхакти и духовной жизни. So, why is perception a chittavritti? Почему наше восприятие это читтавритти? Because when you look at something. Потому что когда вы смотрите на что-то. You never see it directly. Вы не видите сам объект непосредственно. Вы не смотрите именно. Only вы не видите объект. The sense touches the object. Когда чувство соприкасается с объектом восприятия. And then the prana causes a movement within, because the sense is also made of prana. The prana causes a movement within the chitta, and the chitta makes a model of the thing that the sense touched. И то есть тогда прана, которая тоже пребывает в чувствах, она начинает двигаться в чите, и чита создает проекцию того объекта, на который мы воспринимаем. Exactly like your phone in a camera mode. То есть если вы включаете свой смартфон и настраиваете на фотоаппарат, да, и смотрите на экран телефона. When you point it at something, the screen transforms and makes a picture of what's in front. То есть когда вы включили камеру на фотоаппарат на своем телефоне и навели на какой-то объект, то на экране тут же появляется изображение этого объекта. So in the same way, when your eyes contact something, then your chitta transforms and becomes the shape of that object, then your soul is seeing that object in your chitta. You're not seeing actually the outside world, but a representation of it in your chitta. То есть то же самое происходит с нами, когда мы видим что-то глазами, это как линзы фотоаппарата, глаза настраиваются на объект, идет информация, тогда прана начинает двигаться в чувствах и в чите, и чита создает проекцию. На экране читы появляется этот объект, и мы его видим, душа его видит так. So understand that all your perceptions are also the first one, pramana or nishchay, the first type of chittavritti. И поэтому как раз все виды восприятия, которые нам доступны, все равно относятся к категории читтавритти. So if someone is saying there's no God because I cannot see God. Поэтому если кто-то утверждает, что Бога нет, потому что я его не видел. What they're actually saying is that my chitta cannot make a form of the transcendental being. То этот человек просто говорит, что моя чита не может создать на своем экране форму трансцендентной личности. And therefore, that does not mean that there's no God. И поэтому типа его нет, но это не значит, что нет Бога, потому что мы его не воспринимаем. They say I don't believe in God because I can't see Him, but they cannot even explain what it means to see. То есть человек говорит, я не верю, потому что я его не видел, но сам человек это даже не может объяснить механизм видения. When you understand the mechanics of perception, how it's a chittavritti, then it's very clear. Oh, I can't see God because all my perceptions are only chittavrittis. Понимание становится очень доступным, как только мы поняли, как работает механизм нашего восприятия и как мы видим, становится понятно, почему мы не можем видеть Бога. So I just want to give another praman here. This is from the 11th canto. Процитировать еще один праман из 11-й песни Шримад-Бхагаватам. Кейлатма анубхавена свамаян тригунатмикам саншобаям сриятьядо таясутрам ариндама. Песня 11:9-19. Here it is described. Krishna Shukadeva Goswami is describing how Krishna, when he wants to create the world, Sujati. Шукадев Госвами объясняет, что когда Кришна хочет создать творение, then Swamayam means by his own internal potency. Swamayam, своей собственной внутренней энергией. Because he wants to create the bodies for his devotees, that kickstarts the creation. То есть импульс всего творения, толчок, это желание Кришны дать возможность воплотиться душам его преданных, so дать им тела. Таясутрам ариндама, and then the creation takes place by the movement of sutra. All action is done by the sutra tattva. So this is the verse, the pramana of sutra tattva in the 11th. Все приходит в движение благодаря движению сутра таттвы. То есть дальше все развивается. Now, if all of our thoughts and feelings and perceptions are all the all movements within our consciousness are coming from Rajagun. Если все наши чувства, эмоции, мысли и все наше восприятие это результат Раджагуны. All our conscious experiences are chittavritti, the movement of sutra. То есть все наше бытие, то есть
То, что все нам известно, движение сутры. The threads that are vibrating, which are interwoven with the element of chitta. Это вызвано все деятельностью этих вибрациями, движением этих нитей праны. Then how will we ever find or realize Supreme Personality? То как выбраться из такого состояния, как мы сможем найти Верховного Господа? So it all begins with the shraddha. Но процесс этот может начаться с шрадхи, faith. С веры. What is that faith? Что такое вера? Что это за вера? This is the Amnaya Sutra 57. Это Амная Сутра 57. Shraddha na upaya varjam bhaktan mukhi chitta vritti vishesh. Now here you can see in the Amnaya Sutra, Srila Bhaktivinoda Thakur is defining Shraddha as a chitta vritti. И вот тут Srila Bhaktivinoda Thakur дает определение Shraddhi как chitta vritti. But it's chitta vritti vishesh, a special chitta vritti. Но тут говорится chitta vritti vishesh, что это особенная chitta vritti. In other words, this is a special samskar, a vishesh samskar. In your chitta. То есть у нас все самскары это chitta vritti, это особенная самскара, заложенная туда. Just as the your material samskars make you flow through your destiny of doing karma in this world. То есть что побуждает нас на действие и вот эту как, чем мы движемся в поток судьбы, то есть вот и нашими самскарами. So there's a chitta vritti vishesh, there's a special samskar that makes you flow only doing activities of bhakti yoga. Есть особенная chitta vritti samskara, которая побуждает нас совершать бхакти. Anya upai means varjam means neglecting or giving up. Anya upai, all anya, other upai remedies or methodologies. То есть вот это появляется особенная самскара, которая побуждает нас начать совершать бхакти, пренебрегая всеми другими видами деятельности. Upai is a method or a remedy. Или другими методами, упаями. So people do karma, they do gyan, they do yoga, those are upai. Потому что в мире есть разные пути кармы, гьяны, йоги, это разные методы, упаи. But our only methodology, our only remedy for our to go beyond the ignorance of this material world is bhakti. Но наше единственное спасение, истинный путь, это бхакти. So here in the Amnaya Sutra says, Shraddha too, Shraddha faith is certainly giving up all other methodologies, a special chitta vritti by which you are always engaged in bhakti instead of karma, jnana and yoga. То есть это Shraddha по определению, тут это вот эта особенная самскара в чите, которая побуждает нас забросить все другие виды пути и практик, методов и совершать преданное служение. So the question comes, how do you get that chitta vritti? Тогда возникает следующий вопрос, где взять вот эту особенную chitta vritti? How do you get that samskara? Как получить такую самскару? Only kenapi bhagavat parama svatantra bhagavad bhakta Kripa Jhata Mangal Dayena. It means that pure devotees, they are supremely independent. И получить ее можно лишь следующим образом, так как чистые преданные Господа являются чрезвычайно независимыми. And they are wandering around the world. Они по собственной воле они перемещаются по миру. And when they meet the conditioned souls, и когда они встречают обусловленные души, then by the power of their kirtan, то есть силой шакти своего киртана, by the power of their harikatha, силой своей харикатхи, by their blessings, силой своего благословения, by the power of their instructions, силой своих наставлений, then the chitta vritti vishesh, a special samskar which is related to bhakti, is made in the chitta of that living being. Они вот вкладывают в сознание, в читу обусловленной души вот эту особенную самскару. And that is Shraddha, faith. И вот это называется Shraddha. So now you don't know why, but you think, oh, I'm not going to the football match. I'm not going to the cinema. I'm going to the Namahat program. И человек не понимает, что произошло вдруг с ним неожиданно, что ему не хочется идти там на футбольный матч, ему не хочется идти в кино, в ресторан с друзьями, а вдруг ему захотелось пойти собраться там с преданными на Намахате. I'm not going to Hawaii. Он думает, на Гавайи уже не хочется ехать. I'm not going to the Caribbean. На Карибские острова тоже. I'm going to Брадж Мандал Парикрама. Лучше я поеду в Индию, во Вриндаван, на Брадж Мандал Парикраму.
So leaving all other types of activities. И вдруг оставив все виды другой деятельности. You have faith and you start to always choose bhakti. Why? Because by the association of a pure devotee, this vishesh sanskar has come. То есть появилась какая-то уверенность, твердость, решимость, что вот это мой путь, появилась эта шрадха, что я хочу двигаться этим путем в жизни. И вот это читаврити вишеш, это особенное читаврити, это подарок чистого преданного. So then you do sadhu sangha. И то есть тогда человек начинает активно уже выискивать общение с возвышенными вайшнавами, стремится получить духовное посвящение. Then there is bhajana kriya. Потом уже наступает процесс bhajana kriya. That is not actual bhajan, but bhajana kriya, the activities. То есть не настоящая баджан, она как она в идеале, но попытки совершать баджан, то есть деятельность, которая внешне похожа на баджан. So the more one surrenders to the order of the spiritual master. И чем больше человек подчиняет себя воле духовного учителя. Very deeply chanting Harinam every day. Старается каждый день повторять святые имена искренне. With great honor remembering Gayatri and your Nitya Sambandha that Gurudev has given at the time of Diksha. С уважением памятуя каждый день бережно свои Дикша мантры, помня о Самбанде, который Гурудев объяснил во время Дикша посвящения. Slowly, slowly, by all of these activities, this samskar becomes deeper. И вот эта самскара, она начинает крепнуть в чите. Благодаря всей этой деятельности, она начинает расширять свои границы. As the samskara becomes deeper, so then all your activities, remember, because the prana is moving through the samskaras, through the impressions, and then making your future. So your future is unfolding, you're becoming more and more engaged in bhakti slowly, slowly. А так как самскара крепнет, то прана, которая двигается через самскары, создавая это нить, наше будущее, да, наше проведение, то чем самскара это больше, чем больше наша деятельность вся связана с бхакти, все наши поступки, наша жизнь начинает меняться, и все начинает вращаться вокруг бхакти. Instead of your destiny being the grossification, the gross manifestation of the samskaras, which comprise your ego, now your destiny is becoming transcendentalized. То есть в нашем будущем уже не вот эти ситуации, которые вызваны вот этими самскарами, отложенными ложным эго, а уже будущее наше состоит именно из этой расширенной бхакти самскары, вот этой шрадхи. Slowly, slowly, your samskara becomes so deep that you engage in bhakti all the time, continuously. And that stage is called nishta. Со временем эта самскара крепнет настолько, что мы уже ничего, кроме бхакти, делать не хотим. То есть мы начинаем заниматься исключительно только бхакти, и этот уровень уже, это уже этап бхакти, который называется ништха. You have so many samskaras of Krishna by hearing Harikatha and chanting and kirtan and studying shastra, that your mind is always thinking of Krishna. You have ekagra, one-pointedness of mind on Krishna. Потому что к этому этапу у нас уже появилось столько самскар, именно связанных с Кришной, Харикатхой, киртаном, изучением священных писаний, что сознание, ум становится очень, сфокусированным. So, from Shraddha up to Nishta is actually not Bhakti Tattva. It is Shraddha Tattva. From soft faith to Nishta, firm faith. То есть Ништа — это тот этап, на котором вот эта вера уже становится очень крепкой. На самом деле, от Шрадхи до Ништхи — это еще просто Шрадха Таттва. Это развитие, укрепление нашей веры. Это очень мягкой, такой поддатливой веры, но уже крепнет, она уже такая непобедимая. So this Sradhatvanapyavarjambhaktanmukhichitabhritivishesh refers to everything. From it's a intense sanskar becoming more and more intense from the stage Ado Sradha up to the stage of Nishta. Nishta is the firm faith. То есть вот эти от Ado Shraddha до Nishti — это уровни укрепления Шрадхи, веры. But this is still not Shuddha Bhakti. Но это все равно еще не является Шудха Бхакти. It is still not Uttama Bhakti. Это все еще не Uttama Bhakti. It is not the Bhakti Tattva, Uttama Bhakti. Это еще не Bhakti Tattva. Shuddha Bhakti will now appear from Ruchi. Shuddha Bhakti, чистая Бхакти, приходит с уровня Ruchi. Because up to this point, your activities are coming from the samskaras of and blessings of sadhu, from coming from sadhu sang. Потому что до этого уровня, еще до ручи, до нишки, вся наша деятельность, она
продукт вот этих благословений, вот этой самскары, которую мы получили от садху и благословений вайшнавов. So now let's come to another verse of Rupa Goswami Pada. Сейчас мы рассмотрим еще один стих Рупы Госвами Пада. Bhakti Rasamrita Sindhu 1.3.4. Bhakti Rasamrita Sindhu 1.3.4. Now he's describing the Uttama Bhakti. Это описание Uttama Bhakti. Avir bhuya mano britto brajanti tat swarupatam swayam prakasha rupapi basamana prakasyavat. Avir bhuya means that this bhakti does avibhav, like avatar descends. Avir bhuya указывает на то, что бхакти подобно аватаре просто нисходит, появляется. For example, Lord Ramachandra in Treta Yuga from Ayodhya in the spiritual world, he descends. His avatar comes. Когда Господь Рамачандра является на землю в Третьей Юге, он просто не сходит из Айодхи и является на земле. So in the same way, bhakti shakti descends. Аналогичным образом бхакти шакти не сходит. So Lord Rama appears in Ayodhya. Рама появился в Айодхи. Where does bhakti shakti appear? Где появляется бхакти шакти? Rupa Goswami gives the answer. Ano avir bhuya mano brito. It appears in your mano briti. Рупа Госвами отвечает на этот вопрос. Бхакти проявляется в мановритти. So мановритти, he means читта вритти. Мановритти это читта вритти. So бхакти appears, мано here means the pre-egoistic mind. Манас, то есть ум, но это предэгоистичный ум, то есть читта. In the читта. So мановритто, бхакти appears in your citta vrittis. Бхакти появляется в citta vritti. Bhrajanti tat swarupatam and becomes one with them. И становится единым целым с citta vritti. Swayam prakasha rupa api. Although this bhakti, because it is samvitsa vritti, we're talking about vrittis here. So one aspect of it is samvitsa vritti, the function of the consciousness potency. Так как речь продолжает идти о вритти, функциях, действиях, и так это самвитса, эссенция самвит, шакти. So swayam prakasha rupapi, although this vritti is self-manifest. И несмотря на то, что это вритти самопроявленное, basamana prakashavat, it appears to be like a perception. Оно подобно восприятию. Basamana, let's say for example, a yogi is meditating on some object. Приведем пример. Йог медитирует на какой-то объект. And his chitta transforms and becomes that object. И в его медитации чита трансформируется и превращается в тот объект, на который он медитирует. That is called samapati. Это самапати. So that is called basamana now, that the object is shining in his mind. То есть в его уме, в сознании, в чите начинает сиять этот объект. And the consciousness of his soul is illuminating. And the consciousness is illuminating that as well. So that's how he's seeing it in his meditation. То есть объект начинает светиться, и сознание, его душа тоже освещает этот объект, и таким образом он видит его. So a yogi is seeing something in his mind. То есть йог видит что-то в уме. So this appearance of bhakti looks like that. И когда проявляется бхакти, это похоже на вот это восприятие йога. It is not that the soul is illuminating the object. But when this samvit shakti appears, it is self-luminous. Но тут душа не подсвечивает на этот на бхакти, то есть бхакти становится воспринимается собственным сиянием, самопроявляется, потому что самвит шакти освещает его. So the devotee is meditating. И преданный медитирует. And the bhakti shakti comes. Бхакти шакти не сходит. In the form of aprakrita pran, supernatural pran. В форме трансцендентной праны. And that aprakrita pran, supernatural pran, hijacks your prakrita pran. И тогда вот эта апракрита, трансцендентная прана, захватывает пульт управления нашей материальной праны. It becomes one with the movement of your prakrita pran and takes over. То есть она полностью накладывается на нее и захватывает контроль всего действия. So what does that mean? И что это означает? Just as everything you are perceiving now is a citta vritti caused by the movement of prana. А в результате этого что произойдет? Подобно тому, как сейчас, когда все наше восприятие это citta vritti, нашей материальной праны, да, вызванной. When your prana is taken over by the aprakrita prana, supernatural prana. Если трансцендентная прана берет контроль весь над материальной праной, then that will give you perception
of Krishna and the spiritual world. То тогда и появится восприятие Кришны и духовного мира. So it answers the question, can you see God? Это отвечает на вопрос, можно ли увидеть Бога? By the chitta-vrittis of the coming from the prakriti pran, you see this material world. Мир материальный мы видим благодаря вот этим посредством чита-вритти, который вызывает материальная прана. But when you come to the stage of the one is very advanced in the practice of bhakti, then bhakti shakti comes in the form of aprakrita prana, takes over your mind and gives you the vision of Krishna, which is self-manifest, not illuminated by you, self-manifest. Человек достигнет уровня совершенства в практике, когда придет бхакти, снизойдет бхакти шакти и трансцендентная прана возьмет контроль управления нашими чувствами, сознанием, то тогда мы сможем видеть Господа, Его духовную обитель. Is it clear? Это понятно? Yeah? No, I want to give another praman from Shrimad Bhagavatam, 11th canto. Я хочу привести еще один праман из 11 песни Шримад Бхагаватам, 11.12.17. Krishna saying, Sa esha jiva bhavara prasuti pranena gosena guham pravista manomayam shukshmam upeti rupam matrosaro vaniti suavistaha. The meaning is that Krishna is describing the appearance of transcendental sound. Krishna описывает проявление трансцендентного звука. So he says, Saiva jivo vivara prasuti. Prasuti means the transcendental sound appears vivara in the Mooladhara chakra. Трансцендентный звук появляется в Mooladhara chakra. And at that stage, pranena goshena. This sound is in only in the form of prana. Pranena goshena. Этот звук присутствует изначально в Mooladhara chakra лишь только в форме праны. And then manomayam, it goes up to the level of the mind. Начинает идти к уровню ума. So just to make it clear for you, I made a little illustration here. Чтобы было понятно, я тут сделал эту картинку. Okay. So Krishna is saying Krishna that говорит, the transcendental sound of mantra first appears in the Mooladhara chakra. Трансцендентная вибрация мантры изначально появляется в Mooladhara chakra. And it is in the form of aprakrita prana. В форме апракрита праны. That sound is called para. Этот звук называется para. Then it moves up. Начинает двигаться ввысь. And that prana starts to move your mind. И прана начинает влиять на ум. So then on the level of manas, in the Manipurak chakra, the sound is called pasyanti. И тогда в Манипурак чакре на уровне ума уже звук называется пашьянти. Then it moves up to the Anahata chakra. Потом переходит в Анахата чакру. On the level of buddhi. На уровень интеллекта. And sound is called madhyama. И тогда звук уже называется мадьяма. And then manifests in the Вишудхи чакра. Потом переходит в Вишудхи чакру. On the level of the sense of speech. На уровне речи. And then the level of the sound is called Vaikari. И тогда уже этот звук называется, это уже уровень звука Vaikari. And then everyone can hear, they hear, oh, what's that sound? И тогда он уже слышим всем, то есть он уже как материализуется в форме, что его можно услышать. I can hear kirtan. Что тогда уже все слышат, говорят, что это за звук, это кирта. Или слышу харикатху. So kirtan and harikata. То есть киртан и харикатха. Is manifest by the swarup shakti, Krishna's internal potency. Является проявлением swarupa shakti, внутренней духовной энергии Кришны. And it takes over the mind. И то есть захватывает ум. It takes over the chitta-vrittis. То есть подчиняет себе ум, подчиняет себе читта-вритти. And gives you realization of Krishna. И наделяет вас осознанием Кришны. And then it comes out in the form of kirtan. И уже выходит в форме слышимого звука, в форме харикатхи или в форме киртана. If you are not seeing Krishna when you describe him, then that is not actually harikata. Но если повествующий не видит Кришну в момент описания его, то его повествование не является харикатхой на самом деле. So you should listen. Поэтому такому человеку лучше слушать. And by listening, that transcendental sound will go inside and then reproduce the Krishna's form will manifest in your heart by listening very carefully in a mood of surrender. То есть нужно слушать очень внимательно из источника, из уст того, кто реализовал Кришну, внимательно вслушиваться, чтобы этот трансцендентный звук вошел в нас и подчинил себе ум, чита-вритти, и мы смогли тоже осознать Кришну, увидеть его. Чайтанья Махапрабху said, Param vijayate isi Krishna sankirtanam. Махапрабху сказал,
What does it mean? It means that the holy name in the form of the Aprakita Pran should take over every movement of your mind, your intelligence, your senses, your body, everything. That is the complete victory of Nam. Что такое полная победа, всеобъемлющая победа святого имени, чтобы святое имя подчинило себе все в нас. И ум, чувства, читаврити. And that is Anandam Buddhivardhanam, every increasing ocean of bliss, because this Aprakita Pran gives you the perception, oh, now I am in Vrindavan, and the Radha Krishna there and Rasalila is going on. Anandam Buddhivardhanam, то есть вот это как поток блаженства является продуктом того, что трансцендентная прана наделяет нас духовным восприятием, что мы ощущаем, что мы находимся во Вриндаване с Радхой Кришной, поэтому испытываем бесконечную радость. That's why they said the kirtan of Chaitanya Mahaprabhu is a Maha Sankirtan Ras. Поэтому, because by the Maha Sankirtan, then you have a vision of that you are actually in the Rasalila. То есть почему Киртан Махапрабху называется Маха Санкиртан Расой, потому что участвуя в Киртане Махапрабху, преданный ощущает себя находящимся на Расалиле. Just coming back to this verse. Srila Jiva Goswami in his commentary on this verse. Вернемся к этому стиху, на который комментирует Джива Госвами Пад. He gives another meaning. В своих комментариях он дает иную трактовку этого стиха. He says that Vivara. Vivara. The previous meaning was Mul Agra Chakra. Vivara. В предыдущей трактовке мы услышали, что Vivara означает Muladhara Chakra. Given by Sridhar Swami in his commentary. Но это были комментарии изначального комментатора Шридхар Свами на Шримад-Бхагаватам. Jiva Goswami is giving another meaning. Here Vivara means a hidden place. Jiva Goswami комментирует, что слово Vivara это какое-то тайное место. That is Aprakat Lila. То есть Апракат Лилы. Prasuti becomes manifest. Апракат лилы прасути становится проявленным. So now the meaning becomes that Krishna's Aprakat lila in Golok Vrindavan becomes manifest here in this world. А сейчас уже значение, которое вносит Джива Госвами под комментариях, что Апракат, а что Апракат, непроявленная лила Кришны проявляется в этом мире. The word Gosh, the word Gosh means sound. Gosh это звук. But here in this interpretation, Gosh, the word Gosh means cowherd village. Но в этой трактовке слово Гош это деревня пастухов. Abhimanyu's name is Ayan Gosh. Gosh is a very famous name for cowherders. Это известная фамилия среди пастухов Гош. Это фамилия Abhimanyu. And cowherd villages are called Gosh because Gosh means sound. It's a very noisy place. То есть Гош это звук, шум. То деревни называют Гош, потому что там шумно всегда. Because the brahmanas are chanting mantras, swaha, swaha. Потому что брахманы воспевают мантры там громко, проводя яги. And the cows are mooing. Коровы громко мычат. And peacocks are calling kikar. Павлины там поют. And cowboys are shouting, ah, bring me a bucket. Пастушки орут. I need another bucket. This one's full of milk. Притащи мне еще одно ведро. Это уже наполнено молоком. And mother Yashoda is calling Kanaya. Мама еще так громко зовет Кришну. Каная, приходи завтракать. So in the cowherd village it's full of sound, so it's called Gosh. То есть деревня очень шумна, там много всяких звуков, поэтому деревню называют Gosh. So that Nandagaon and all the residents of Nandagaon, they are Krishna's pran. So pranena Goshena. The Aprakat Lila becomes manifest in this world along with the whole cowherd village and all the Brijvasis who are Krishna's pran. Pranena Goshena. То есть так как Нанда Махарадж, вся деревня Вриндавана, все Браджабаси это прана Кришны, то вся обитель, все спутники Кришны вместе с ним, они проявляются в этом мире. Guham Pravista. And when Krishna's pastime is over, then Guham Pravista, it enters back into Guha, the secret place, the Aprakat Lila. И Guham Pravista, когда лила завершается на земле, они снова становятся скрытыми. Manomayam Shukshmam Upeta Rupam. At that time, when the lila becomes Aprakat, then it has a very subtle form, Manomayam, which is only experienced Manomayam in the meditation of the pure devotees. И после того, как лилы снова становятся Апракат непроявленными, Манамаям, что они существуют в тонкой форме, в манасе, в уме. So, there are two interpretations of this verse.
То есть две интерпретации этого стиха. One is referring to how Krishna's lila from the apricot lila manifests into this world and then returns again. Джива Госвами в комментариях объясняет этот стих как проявление апракат лил Кришны тут на земле, а потом снова возвращение к непроявленной форме. And the other interpretation of Sridhar Swami is describing how transcendental sound manifests realization in the heart of a devotee. А Шридхар Свами в своих комментариях объясняет этот стих с ракурса того, как трансцендентный звук проявляется изначально в форме праны в Муладхар чакре и постепенно наделяет преданного откровениями, осознаниями. And the reason for these two explanations of one verse is because both happen by the same, exactly the same principle. Та причина, по которой обе трактовки уместны, потому что оба сценария происходят по одной и той же причине, то есть одновременно, параллельно. So the whole universe is like the body actually of Hiranyagarbha Brahma. Потому что вся вселенная подобна телу Хираньягарбы Брамы. And Krishna's lila from the apricot dham manifests itself within this universe. И лила Кришны из апракат дамы проявляется в этой вселенной. Oh, manifesting first in Brahma, in the pran, and then the manas and buddhi, and then it becomes visible to everyone can see with their senses. Krishna is here. То есть на уровне вселенной, как в этих чакрах изначально от Муладхары, на уровне праны начинает проявляться лила Кришны, пока они не становятся конкретно видимыми, и все уже видят, что Кришна тут. So, in the same way as once in the day of Lord Brahma, Krishna's lila manifests in this universe, the body of Lord Brahma, when a person is doing pure bhakti, then that same apricot lila of Krishna manifests within the body of that one individual devotee. So the only difference is, once in the day of Brahma, everyone can see, and for the individual devotee, only he can see in his meditation. But it's exactly the same. То есть подобно тому, как раз в день Господа Брахмы лилы Господа становятся из апракат становятся видимыми всем, то есть проявляются таким образом на уровне как вселенского тела Хираньягарбы Брахмы, то таким же образом на уровне индивидуального тела преданного, чистого преданного, когда он воспевает святые имена, также происходит вот этот процесс раскрытия откровений. То есть все могут увидеть Кришну во вселенной, где-то на земле раз. So, в день Господа Брахмы, а преданный, чистый преданный видит Кришну, ну, как когда. Ну, то есть тот же самый процесс развития этих откровений происходит вот так. So Krishna's appearing in the universe once in a day of Brahma takes place by the same ontological principles as Krishna's appearance in the realization of the devotee. Тут главное, что процесс онтологически одинаковый, как лила Кришны проявляется. Становятся видимыми на земле, и таким же образом, как эти откровения видения Кришны происходят на уровне индивидуального преданного. So one who realizes this, they never take birth again. И те, кто усвоят, поймут это все четко, уже не будут рождаться. Hey Arjun, those who realize in truth the divine way that I appear and perform my pastimes, they never take birth again in this world. Потому что Кришна сказал Арджуне, те, кто воистину усвоят понимание того, как я являюсь и совершаю свои там лилы, уже никогда рождаться не будут. So, just to summarize our discussion today. И чтобы подытожить все услышанное сегодня. All your thoughts and ideas, everything are only chitta vrittis. Все, что вам доступно, все мысли, эмоции, ощущения, восприятие, это chitta vrittis. Caused by the movement of prakriti prana. Вызванные движением материальной праны. And that is giving you perception of the physical world. Это все наделяет вас восприятием окружающего мира. And that is why you cannot see God. И именно поэтому вы не можете увидеть Бога. Это просто невозможно. But if by sadhu sangha you receive the chitta vritti vishesh, a special chitta vritti, a special samskara impression. Если благодаря возвышенному общению с возвышенной личностью вы получаете эту особую самскару, chitta vritti vishesh, by attending our festivals, посетив
фестивальных. By chanting Харинам. Воспевая Харинаму. Very, very deeply every day. Серьезно, каждый день. By remembering Gayatri mantra. Памятуя Гаятри мантры. By performing Паркрама. Совершая паломничество. By making your heart with the heart of Gurudev, fulfilling the desires of Gurudev, the mission of Gurudev. Подчиняя желания своего сердца желаниями, то есть настраивая свое сердце на волну сердца Гурудева. So the more you do this, чем больше вы так себя ведете, then the more this chitta vritti vishesh, this samskara gets deeper and deeper. Тем крепче становится эта шрадха, вера, эта самскара. Until your destiny is no longer dictated by the ego. И со временем она окрепнет настолько, что уже никакие там законы кармы, там эго не будет диктовать вашего будущего. Бхакти. То есть совершенно поменяется траектория вашей судьбы, и вы будете уже совершать исключительно бхакти. Then avibhuya manobritto, then the by constantly chanting and remembering the aprakrita prana comes. И тогда постепенно, благодаря повторению, слушанию, приходит апракрита прана. И эта духовная трансцендентная прана уже берет полный контроль над читта-вритти. И наделяет вас возможностью увидеть духовный план существования. Си гуранат гуру чарана падма кевала бхакти садама. Without surrender and pure service at the lotus feet of Guru, it's not possible for this Aprakrita Prana to come to us. Но мы никак не сможем привлечь Апракрита Прану к себе, если мы не совершаем акт самопредания лотосных стоп Шри Гуру. So the stage of sadhana, we are trying to make our prana one with the prana of Gurudev. Поэтому на уровне садхана мы пытаемся все время как подчинить свою прану пране Гурудева. That our thoughts, our words, and our activities are following Gurudev's thoughts, words, and activities. According to our adhikar, стараемся действовать в соответствии с примером Гурудева, то есть настраиваемся на его волну, на его образ мышления, его поведение, его, ну все, и таким образом мы культивируем, развиваем себя. That aprakrita prana comes. И тогда, когда приходит эта апракрита прана, and it is especially the sabriti of samvit and ladini, giving transcendental awareness of Krishna. And it itself is very relishable. То есть когда приходит бхава, которая является смесью самвит, сар врити и хладини, сар врити, то есть она одновременно самоозаряющая и очень вкусная. So when one begins to relish that stage is called ruchi. И когда преданный начинает вкушать вот этот вкус, то этот уровень называется ручи. So that is why it is said that pure bhakti begins from ruchi. Поэтому считается, что чистая бхакти начинается с уровня ручи. But in the stage of ruchi, then these experiences are coming and sometimes disappearing, and then another taste, and like this. Вот эти состояния нестабильны на уровне ручи, потому что они мимолетные. Приходит вот этот вкус, это осознание, а потом уходит, отступает, потом опять приходит, уходит. But when this vritti becomes so intense that the chitta melts and becomes completely one and never to be separated, that is called ruchi bis chitta masrinya krid aso bhav uchute. Но когда уже влияние вот этот самвит сарвритти и хладини сарвритти уже станет настолько сильным на нашу читту и постоянным, когда чита расплавится, станет одним целым с ними, тогда это уже уровень бхава. So ruchi bis chitta masrinya. By the ruchi, that is the taste that you're experiencing in the stage of ruchi, it becomes so intense, chitta masrinya. The chitta completely melts and brajanti tat surupatam. Now your heart becomes one with the vrittis of Swarup Shakti. То есть вот это уже этапы от ручи асакти к бхаве, когда вот благодаря этому вкусу, который начинает появляться, благодаря тому, что уже самвит, сарврити и хладини сарврити влияют на читу, и вот этот вкус движим нам, мы продолжаем практиковать бхакти, и уже чита плавится нам, so, и это уже бхава. That is bhav. Вот это бхава. And when you are practicing in order to experience that, then it's called sadhana. То есть это наша цель, а то, что мы делаем в надежде достичь эту цель, наша практика, это садхана.
So when we are sitting in the morning and chanting, и когда вы утром сидите и повторяете джапу, then we are praying for the Nam to appear. Это процесс молитвы. And take over everything. Мы взываем к Святому имени, просим его снизойти и покорить все в нас. And before the stage of sadhana, then that is a sraga tattva. From adosa to nishta, only developing your samskar. То есть это садхана это уже после ништхи, а до ништхи это просто этапы укрепления нашей шрадхи, нашей веры. А до шрадха, до ништхи мы просто укрепляем свою веру. So you cannot expect too much experience. Поэтому на этих уровнях будьте реалистичны, что не ожидайте каких-то великих ощущений или какого-то грандиозного там, духовного прорыва и опыта, потому что это этап просто становления, укрепления веры. You may get a little realization, but it's not yours, it's only reflected from Gurudev. И кому-то может повести, какие-то придут откровения, какие-то такие чудесные ощущения, но понимаете, что это не ваши ощущения, что от Гурудева. Он излучает это. Когда мы любим Гурудева, служим, это переходит, касается сердца, но это очень мимолетно. Мы чувствуем, как это испаряется, когда Гурудева нет рядом. То есть это просто как демо-версия. It's very humorous when a person first comes to bhakti. Это очень любопытно, смешно, когда люди впервые соприкасаются с бхакти, they meet a pure devotee. Они встречают, если им чистого преданного. Они думают, потрясающе. Krishna is the supreme personality of Godhead. И человек думает, Кришна, Верховный Господь. Then they go home. Возвращается домой после этой встречи. And then they have all doubts. Потом вдруг человека одолевает сомнение. Is Krishna God or not? Действительно ли Кришна Бог? What was I thinking? Вообще, во что я поверил? I have so many questions. А у меня столько вопросов. I have to write them all down. Так надо записать все вопросы. So then they're in doubt. И человек начинает опять сомневаться. Then next time they come back in the association of a pure devotee. Снова возвращается, встречается с чистым преданным. And again, by the influence of that devotee, this vishesh samskar is coming. And they get the questions, they throw them away. No questions. И от силы вот этой шакти присутствия этого чистого преданного тут же испаряется, улетают все эти сомнения. Он выкидывает бумажку с вопросами, вишеш самскара крепнет, он опять во все верит. And then they go home again. Потом заканчивается там программа или фестиваль, он возвращается домой и думает. I wonder if the Bhagavatam is true. Мне интересно, этот Бхагаватам это правда? So they come again. Снова возвращается. Slowly, slowly, their spiritual samskara begins to become prominent over the material samskara. Вот это длительный процесс, постепенно, постепенно вот эта вишеш самскара начинает крепнуть и доминировать над другими самскарами в сознании. And just trying to help you make sense of your life. Я просто помогаю вам разобраться в вашем опыте и вашей жизни, чтобы вы поняли, что происходит. Understand, you can go through the process a little bit more quickly. Что если вы понимаете механизмы, все вот эти составляющие процессы, это поможет вам легче пройти этот процесс. Харикатха. Вы осведомлены. The explanation of Siddhanta is for to remove all the doubts. So you understand what is going on, what you're doing. То есть харикатха это просветление, чтобы помочь вам избавиться от всех сомнений, чтобы вы понимали, что происходит с вами, какой процесс, в каком пути вы находитесь, какова цель. In this way, we have tried to give a very clear picture of bhakti tattva. То есть я постарался прояснить, нарисовать такую четкую, ясную картинку того, что такое бхакти-таттва.